하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희를 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за Твое искупление, что даешь нам жить, уповая на Царство Твое Небесное. 또한 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. И также благодарим, что мы стали причастниками Церкви Твоей Божией. 저희에게 말씀과 교제를 허락하시고 힘 북돋아 주신 은혜 또한 감사합니다. Также благодарим, Господь, за то, что даешь нам слово, за общение и даешь нам силу еще. 이 땅에 사는 동안 저희의 삶을 통해서 복음을 증거하고 진리의 말씀에 순종하는 주님께 영광 돌리도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, в этой жизни, чтобы мы могли благовествовать Тебе, могли жить по Слову Твоему, для того, чтобы славить Тебя. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что в этот Господний день собираешь нас в одном месте. 말씀을 통해서 교제를 통해서 새로운 마음과 새 힘을 공급해 주시옵소서. И через Слово, Господь, и также через общение дай нам новую силу, Господь. 여러 가지 이유로 함께하지 못하는 형제 자매들에게도 주님의 말씀을 생각나게 하여 주시옵소서. Дай братьям и сестрам, которые по разным причинам отсутствуют сегодня, чтобы они также вспомнили Слово Твое Божие, помнили об этом. 어떤 어려운 상황 속에 있더라도 주님께 영광을 돌리고 주님을 기뻐하는 삶을 살아가도록 힘 주시옵소서. И в какой бы трудности они ни находились, Господь, дай им всем силы для того, чтобы они могли жить для славы Твоей, могли жить в радости. 흩어져 있는 교회 가운데에도 필요한 말씀을 공급해 주시옵소서. И также подкрепляй Словом Твоим Божьим церквям, которые находятся в разных местах. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И просим, чтобы Ты руководил нами Духом Святым сегодня, также во имя Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 데살로니가 전서 Первое послание 5장입니다. Фессалоникийцам, 5 глава, 16절에서 18절입니다. 16 по 18 стихи. Нашли? Читаем. «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе». 이제 이 말씀 다 외우실 수 있을 것 같아요. Наверняка уже все выучили эти стихи. 그리스도 예수 안에서 거듭난 사람들을 향한 하나님의 뜻이다 이렇게 말씀하셨습니다. Здесь говорится о том, что такова воля вас Божия во Христе Иисусе. Эти слова, естественно, обращены к рожденным свыше. 항상 기뻐하라. Всегда радуйтесь. 기쁨은 다른 종교에 없는 두드러진 특징입니다. Радость – это вообще такая отчетливая особенность, которая присуща именно христианству. Другой религии этого не найдете. 주의 구원을 경험한 사람에게는 기쁨이 있습니다. У человека, который испытал на себе вот это спасение Господне, есть радость. 구원받은 그 사람에게 이제 항상 기뻐하라고 말씀하십니다. И вот спасенному человеку Господь Бог говорит: всегда радуйтесь. 그 다음에 두 번째로 쉬지 말고 기도하라 이렇게 И 말씀하셨죠. второе повеление: непрестанно молитесь. 전지전능하신 하나님 앞에서 사람은 지극히 작은 피조물에 불과합니다. Вот смотрите, перед всемогущим, всезнающим Господом Богом, да, вот человек является вот этим таким маленьким творением Его Божьим. 피조물이 창조주 하나님과의 관계 속에서 해야 될 중요한 일이 하나 있죠. Есть одно важное, что должно делать творение перед Творцом-Создателем. 오직 그 하나님을 의지하고 그 하나님의 도움 가운데서 살아야 되는 겁니다. То есть он должен полагаться только на Бога, да, и жить, полагаясь на помощь Бога. 이게 쉬지 말고 기도하라는 본질적인 의미예요. Это вот как раз существенное значение касаемо вот этой фразы «непрестанно 우리 молитесь». 개인의 인생은 철저하게 하나님과 관련되어 있기 때문에 그 말씀을 하시는 겁니다. Эти слова были сказаны, поскольку вот наша личная жизнь имеет тесное отношение к Богу. 그리고 세 번째로 한 가지 중요한 그리스도인의 특징은 И третья одна из особенных, значит, важность, из особой важности христиан, 오늘 우리가 살펴보려고 하는 것입니다. и то, что мы сегодня должны разобрать, 범사에 за все 감사하라. благодарите. 이것은 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 뜻이라고 И 말씀하셨습니다. сказано, что «Ибо такова вас воля Божия во Христе Иисусе». 그리스도인이 이 세상에서
어떤 마음가짐과 태도를 가지고 사느냐는 매우 중요해요. Очень важно, вот как христианин живет в этом мире, с каким сердцем, да, с каким отношением, позицией. 이것이 하나님께 어떻게 인도되느냐 하는 문제하고 관련이 있어요. И это связано вот с тем, как Господь Бог, в зависимости от этого, будет вас вести. 그래서 항상 기뻐하라, 쉬지 말고 기도하라, 범사에 감사하라. 이것은 그리스도인에게서만 나타나는 특징이에요. Вот эта особенность, да, всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, исходит только от христиан. 그러니까 Да? 생명 있는 자의 호흡과 같은 거다 이렇게 이해하시면 Это 좋을 것 равносильно 같아요. тому, что есть дыхание у всякого живого существа. 그리고 이것이 그리스도 예수 안에서 너희를 향한 하나님의 뜻이다. И вот это вот что, ибо такова вас воля Божия во Христе Иисусе. 우리는 이 하나님의 뜻을 따라서 사는 사람이죠. И ведь мы же люди как раз, которые следуют вот этой воле, да? 성경을 읽어보면 거듭나지 않은 사람의 주요한 특징이 한 가지가 나오는데 Вот когда мы читаем Библию, есть особо такая отчетливая особенность, да, присущая именно неспасенным людям. 하나님의 백성은 기뻐하는데 Если Божий народ радуется, 거듭나지 아니한 사람들은 불평과 원망하는 태도를 가지고 있어요. а вот нерожденные свыше люди, да, у них есть такая особенность, они ропотники и жалобщики. 그래서 감사의 반대가 불평이거든요. Мы знаем, что противоположностью благодарения является вот эта жалоба. 항상 불평, 불만이 많은 사람, 항상 원망하는 사람은 구원받지 않았을 가능성이 매우 높습니다. Вот если человек, да, без конца он ропщет, без конца жалуется, то большая вероятность того, что он, скорее всего, не спасенный. 유다서 한번 찾아보셔요. Давайте откроем 유다서. книгу Иуды. 유다서 16절입니다. Иуда, 16 глава. 16 стих. Перед римлянами Иуда. Стих 16, страница 186. 16 стих читаем. «Это ропотники, ничем недовольны, поступающие по своим похотям, нечестивые и беззаконно. Уста их произносят надутые слова. Они оказывают лицеприятие для корысти». 이 사람들은 원망하고 불만을 토하는 자고 정욕대로 행하는 자다. Вот про них сказано, что это ропотники, ничем недовольны, поступающие по своим похотям. 이게 구원받지 않은 사람들의 мо습이거든요. То есть это облик неспасенного человека. 학교 운동장에 가보면 Если посмотреть на школьные спортивные площадки, 1학년은 1학년들끼리 놀아요. вот посмотришь, там первоклашки, да, играются со своими, значит, одноклассниками, 10학년은 10학년들끼리 노는 걸 볼 수 а 있어요. десятиклассники играют со своими одноклассниками, да, вот это можно увидеть. 교회에 다 같이 모였는데 Вот смотрите, в церкви все собрались, 재미있는 현상이 있어요. и можно увидеть удивительное явление, интересное. 재미있다고 말해서 죄송한데 Извините, что я говорю, что именно слово «интересное». 거듭난 사람들은 거듭난 사람들과 이렇게 한 덩어리가 되는 특징이 있어요. Вот есть такая особенность, да, что рожденные свыше люди, они образуют свою одну такую связку. 근데 거듭나지 않은 사람은 А вот нерожденный человек, 교회에 함께 있는데 он находится тоже в церкви, 거듭나지 않은 사람들과 가까이 하면서 한 덩어리가 되는 것을 발견을 но он 해요. приближается именно к тем людям, которые не являются рожденными свыше, да, они тоже образуют своеобразную связку. 그래, 거듭나지 않은 사람들은 원망하고 불만을 토하고 정욕대로 살아가는데 То есть вот эти люди, которые не рождены свыше, они больше жалуются, ропщут, да, и они поступают по своим похотям. 여기 19절을 보셔요. Теперь смотрим 19 이 стих. 사람들은 당을 짓는 자들이다. Это люди, отделяющие себя, то есть как бы группировку создают, группу 자기들끼리 создают. 그룹을 형성을 하는 거예요. Они создают свою группу, 그런데 이 사람들은 육신에 속한 자다, 육에 속한 но 자다. написано, что они душевные люди, да, то есть это плотские люди. 그리고 성령은 없는 자다 Еще 그랬잖아. написано «не имеющие духа». 성령이 없다면 거듭나지 않은 사람인 거예요. Если не имеет духа, значит, он не спасенный, не рожденный свыше. 주님의 몸된 교회이지만 이 땅에 있을 때는 То есть это как бы телесно Господня церковь, но пока мы живем на этой земле, 거듭나지 않은 사람들이 섞여 있다 그 말입니다. имеется в виду, да, что здесь смешаны также нерожденные свыше люди. 누구든지 그리스도의 영이 없으면 하나님의 자녀가 아니잖아요. У кого нет Духа Христова, это не дети Божьи сказано. 그들이 왜 불평하고 불만하고 원망했느냐? Вот почему они являются ропотниками и жалобщиками?
그들은 성령이 없는 자들이기 때문에 그렇다는 Потому что 거예요. у них нет Святого Духа, не имеющего Духа. 그런데 이 사람들이 교회 가운데 가만히 들어왔다고 성경은 말하고 Но 있습니다. Библия говорит, что вот эти люди, как раз они вкрадчиво, да, вкрались как бы тайно в церковь. 1장 4절에 보면은 В 4 главе здесь же, о 4 стихе, читаем. «Ибо вкрались некоторые люди, издревле предназначены к всему осуждению, нечестивые, обращающие благодать Бога нашего повод к распутству и отвергающиеся единого владыки Бога и Господа нашего Иисуса Христа». 이 사람들은 가만히 들어왔다 То есть 그랬거든요. эти люди вкрались тайно, 몰래 들어왔다 그 말이에요. тихо, незаметно вкрались. 요한복음의 표현대로 담 넘어 들어왔다 그 말이에요. Это как в Евангелии от Иоанна написано, что они перелезли через забор. 아니, 문을 통해서 들어와야 되는 담을 넘어 들어온 То есть 거예요. нужно было войти через дверь, они перелезают через забор. 이런 사람들이 하나님의 백성들 사이에서 불평, 불만하고 원망을 토해낸다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что вот именно вот такие люди, да, среди Божьего народа, они проявляют ропот, жалобу. 출애굽기 12장에 보면은 В книге Исход 12 главе, 이스라엘이 애굽에서 나올 때에 когда был исход Израиля из Египта, 이스라엘 사람만 나온 게 아니에요. там же не только израильтяне вышли, евреи, да. 12장에 보면 중다한 잡족들도 나왔다. 다른 민족들도 섞여서 나왔다 В 그랬거든요. 12 главе написано, что вместе с ними вышли также многие другие племена народности. 그러니까 народы. 이스라엘만 나온 게 아니라 다른 민족들도 함께 나온 Не 거예요. только израильтяне вышли, да, но и другие народности вышли 그런데 оттуда. 그 무리 가운데 문제가 생길 때 보면은 И когда посмотришь, когда возникала проблема, да, среди вот этой толпы, 이 중다한 잡족들이 불평, 불만, 원망을 하는 사람들이 된 거예요. вот именно вот те люди, да, которые не относились к израильтянам, другие племена, они больше роптали и жаловались. 이스라엘 백성도 충동을 받아서 같이 불평하는 겁니다. И тогда они подстрекали также израильтян, и израильтян также вовлекали вот этот ропот. 불평할 때 불뱀이 찾아와서 물었다고 돼 있죠. И когда они жаловались, к ним приходили даже, они были ужалены вот этими огненными змеями. 여러분 불평하고 원망하는데 가장 오기 쉬운 존재가 마귀거든요. 틈을 타는 거예요. Вот кому сам больше легко прийти, когда человек жалуется, ропщет, да, вот именно дьявол находит место у него. 그래서 광야에서 60만 명이 죽었잖아요. И поэтому в пустыне умерли 600 тысяч человек. 우상 숭배로 3천이 죽고 Из-за идолопоклонения погибло 3000 человек. 음행에서 2만 4천이 죽고 Из-за блудодеяний 24 тысячи человек. 나머지는 주님을 시험하고 원망하다가 죽은 거예요. Остальные все умерли, испытывая Господа, ропща и жалуясь. 왜 그들은 함께 홍해 바다를 통과했는데 그들은 왜 불평 불만하고 원망했을까? Почему они вместе все вроде бы вышли, да, перешли через Черное море, от чего же они роптали и жаловались? 광야 교회가 되기 위한 조건이 뭐예요? Вот что является условием для того, чтобы в пустыне образовалась своеобразная церковь? 그들은 애굽에 있었어요. Вот они жили в 이 Египте, 세상에 있었고 они жили в этом мире, 애굽에서 종살이하고 있었던 в 거예요. Египте они раболепствовали, были рабами. 그래서 여기서 풀려나는 길은 И вот единственный путь освободиться от всего этого, 유월절을 это 경험하고 нужно было пережить пасхальную 그다음에 ночь, 홍해 바다를 통과하고 затем перейти через это Черное 광야 море, 교회가 되는 거예요. и потом образуется церковь 그럼 пустыни. 중다한 잡족의 문제가 뭐겠습니까? И тогда проблема от этих вот всяких племен в чем 그들은 заключается? 이스라엘과 함께 홍해 바다를 건넜는데 Они вот перешли вместе с израильтянами, да, через это Черное море, 그들에게 없는 게 뭐예요? но чего у них не было? 유월절을 경험하지 Они не 않는 거예요. пережили эту пасхальную ночь. 주님에 대해서 알았지만 Они знали о Господе, 주님의 피를 마음속에 받아들이지 않은 상태로 но они не приняли кровь Иисуса Христа в своем сердце, и в таком состоянии, 구속을 경험한 적이 없는데 то есть они не испытали вот это искупление, 홍해 바다 건넜어요. они 침례를 받은 거예요. перешли вот это Черное море, то есть они 그리고 крестились, 교회의 지체라고 이렇게 딱 да, 살아가는 거거든요. и жили как члены церкви. 그러니까 상황이 벌어지면 И когда вот создаются какие-то определенные 특히 обстоятельства, 어려운 상황이 벌어지면 особенно трудная ситуация возникает, 감사 대신에 뭐가 올라오기 시작해요? вместо благодарения что у них возникает? 원망과 불평이 올라오기 시작하는 거예요. Ропот и жалоба 이것이 возникают. 유월절을 경험하지 않았기 때문이거든요. Это почему? Потому что они не пережили пасхальную ночь. 그래서 구원받지 않은 사람의 특징이 감사할 줄 몰라요. Поэтому 불평해요. 원망하게 되는 거예요. особенность нерожденных свыше людей, они не умеют благодарить, а больше ропщут и жалуются. 그리스도인이 신앙생활에서 실패하는 이유가 무엇일까? Вот как вы думаете, в чем
заключается причина, да, неудачной духовной жизни у христиан. 무슨 큰 죄를 지었기 때문인 경우는 아주 적어요. Это редко крайне бывает от того, что он согрешил, какое-то большое тяжкое согрешение сделал. 대부분 В основном, 하나님께 대해서 감사하다는 것이 무엇인지 잘 배우지 못해서 그래요. в основном причина заключается в том, что он не был как следует научен, как благодарить Бога. 불평과 원망으로 끝나지 않습니다. И не заканчивается просто ропотом или жалобой. 시간 지나면은 잘못된 판단을 하고 선택하게 돼 있어요. То проходит время, он уже начинает неправильно рассуждать и делает неправильный выбор. 사람이 죄를 짓는 그 시작점이 바로 감사하지 않는 데 있습니다. Вот как раз начало, почему начало человеческого греха заключается в том, что человек не умеет благодарить. 그리스도인은 현재 자기의 모습에 족한 줄 알고 감사의 말을 할 수가 있어요. Вот христианин должен довольствоваться тем, что он имеет в настоящее время, да, и должен уметь благодарить. 감사하는 사람이 죄짓기 어렵습니다. Человек, умеющий благодарить, он редко грешит. 왜 아담과 하와가 선악과를 먹었을까? Вот почему Адам и Ева сорвали этот запретный плод, да? 선악과가 아니고도 그들에게는 아주 풍성한 것들이 있었어요. 풍성한 Вот 것들. помимо этого плода от дерева познания добра и зла, у них было много чего в изобилии. 거기 감사하고 Вот так бы с благодарением бы, 그것에 만족했다면 были бы они довольны всем, 선악과를 따먹는 데까지 나아가지 않았을 то, 거예요. наверное, не дошли до того, чтобы сорвать этот запретный плод. 이스라엘이 왜 하나님께 징계를 받고 바벨론 포로로 70년간 잡혀 있었느냐? Вот почему Господь Бог наказал Израиль, и в течение 70 лет они были взяты в плен в Вавилон? 감사하지 않았기 때문이거든요. Потому что не благодарили. 하나님이 그 민족을 선택한 것에 지극히 큰 감사를 드려야 되는데 Они должны были возносить вот крайне благодарение за то, что Бог избрал этот народ. 시간 지나가면서 잊어버린 거예요. Но по прошествии времени они забыли об этом. 하나님은 교회라든가 혹은 이스라엘을 하나님 자신의 포도원이라고 성경에 이렇게 표현하는 경우가 있습니다. Вот часто бывает так, что Господь Бог, да, говоря о церкви, об Израиле, говорит, что это как бы является виноградником. 이사야 성경 5장 4절에 보면은 В Исаии 5 главе 4 стихе 내가 내 포도원을 위해서 행하지 아니한 것이 무엇이냐 이렇게 이스라엘에게 묻고 있어요. вот Господь Бог вопрошает Израиль, говоря, что еще надлежало бы сделать для виноградника моего, что 내가 я не 포도원을 сделал. 위해서 모든 것을 다 했는데 То есть я же все сделал для виноградника. 거기에다 무엇을 더 할 Да? 것이냐 이렇게 А 묻거든. что же еще мне сделать, Бог спрашивает. 필요하고 충분한 은혜를 이스라엘에게 베풀었다는 거예요. То есть имеется в виду, что он столько вот это нужной благодати, да, вот он дал Израилю. 그러면은 지족하고 감사해야 되는데 Тогда ты должен быть доволен этим, да, и благодарить. 이스라엘은 항상 부족하다고 생각한 거예요. А 항상 Израиль считал, 부족하다고. что всегда ему чего-то не хватает. 그래서 없는 것에 대한 불평, 불만을 터뜨리기 И поэтому 시작하거든요. они начали роптать и жаловаться, что этого нет, того нет. 그러니까 결국은 눈을 돌려서 우상 숭배에 빠져들어가는 겁니다. И в итоге они куда обратили взор? На идолы и впали в идолопоклонство. 그 결과는 뭐예요? А результатом этого 결국 что 하나님의 стало? 징계를 받게 Что в 되는 거예요. итоге Бог 심판받게 их 되는 거예요. наказал, Бог их судил. 그래서 Поэтому- 우리가 하나님이 살아 계시기 때문에 Поскольку Бог жив, 신앙생활에서 우리의 마음가짐이나 태도가 매우 중요합니다. очень важно в нашей духовной жизни, какое у нас сердце, какая у нас позиция, 우리가 피조물로서도 будучи творением Божьим. 어떤 태도로 살아가느냐 이건 중요합니다. Очень важно, вот с какой позицией мы должны занимать и жить. 올바른 마음과 태도가 없으면은 인생도 신앙생활도 잘 할 수 없어요. Если нет правильного сердца, правильной позиции твоей в этой жизни, да, мы не сможем быть успешными и в этой жизни, и в жизни вообще, и в духовной жизни. 범사에 감사하라 이건 무엇을 말할까요? Вот эти слова, да, за все благодарите, о чем они говорят? 이것은 우리의 태도를 말하는 거예요. 하나님을 향한 우리의 태도. Здесь говорится о нашем отношении к Богу. Так? 언제 범사에 감사할 수 있느냐? А когда можем за все благодарить? 낮은 마음을 가지고 살아갈 때에 범사에 감사할 수 있는 거예요. Вот когда у нас такое смиренное сердце, да, когда мы изнемогаем, вот тогда мы можем благодарить Бога. 낮고 겸손한 마음이 없이는 결코 감사할 수 없습니다. Без смиренного, кроткого сердца мы никогда не сможем благодарить Бога. 소금이 그 맛을 잃으면 무엇으로 짜게 하리요? 그랬잖아요. Если соль потеряет свою силу, да, что может тогда вместо соли что может сделать соленым?
소금은 짠맛이 나는데 Вот соль дает соленый вкус. 너희가 이 세상에서 소금이라 그랬잖아요. И сказано, что вы есть соль в этом мире. 소금이 되라고 한 게 아니라 소금이라고 얘기한 Там не 거예요. сказано, что будьте солью, да сказано, что вы есть 그러면 соль. 소금의 짠 맛이 나야 되는 것처럼 И так же, как соль должна проявлять соленый вкус, 그리스도인의 맛이 나야 되는데 христиане тоже должны выражать какой-то вкус. Да? 어떤 모습으로 나타날 것인가 Издавать, 그 맛이. Теперь вопрос, каким образом мы будем проявлять вот этот вкус? 우리가 3주 동안 붙잡고 있는 이 말씀이에요. Вот 3 недели как раз мы держимся за эти слова. Вот эти слова есть. 항상 기뻐하는 모습으로 Что показывает себя, что ты всегда радуешься. 쉬지 말고 기도하는 모습으로 하나님 의지하는 모습으로 И этим обликом, что ты непрестанно молишься, полагаешься на Бога. 범사에 감사하는 모습으로 나타나는 И 거예요. показываешь это тем, что ты за все благодаришь. 하나님의 은혜를 입었기 때문에 이와 같은 모습을 가지고 있습니다. То есть, поскольку мы облеклись в благодать Божию, у нас есть вот такой облик. 그래서 제가 인사드릴 때 그리스도인은 봄의 얼굴을 가지고 있다 이렇게 얘기를 드린 거예요. И поэтому сегодня приветствую вас и говорил о том, что у христиан должен быть этот облик на лице, что весна наступила. 봄의 모습이 아니면 어떤 모습이 되느냐? А если нет этого весеннего облика, тогда какой будет облик? 이기적인 모습이에요. Это 이기적인 будет 거. эгоцентричный, такой эгоистичный. 철저하게 Да? 개인주의적이고 Это чистый индивидуализм только будет у тебя. 자기 욕심만 챙기는 사람 되는 А 겁니다. ты будешь думать только о том, как бы восполнить свои корыстные желания. 그가 정말로 구원받은 사람이라면 Но если человек действительно спасенный, 맛을 잃은 소금과 같은 거예요. то это как бы соль, да, которая потеряла вкус свой. 소금이 맛을 잃으면 어디에다 씁니까? Когда соль потеряет свой вкус, на что использует эту 사람에게 соль? 밟힐 뿐이다 То он 그랬잖아요. будет попираем ногами человеческими, 다른 да? 사람에게 웃음거리가 되고 조롱거리가 되는 И 거예요. станет посмешкой, да, насмешкой для других людей, как бы чуть ли не издевательством. 사람은 Ведь человек, 구원받지 않았을지라도 даже если не спасенный, 어른이 되면 когда становится взрослым, 자기 얼굴에 책임을 져야 되는 да, 거예요. он уже отвечает за выражение лица своего, да? 더군다나 우리는 거듭난 사람들이라면 А тем более, если мы рожденные свыше люди, 자기 얼굴에 대해서 분명한 책임을 져야 되는 мы должны 거예요. уже нести четкую ответственность за выражение своего лица. 내 얼굴은 어떤 모습일까? Так, что излучает мое лицо? 사실 거듭나면 Фактически, когда человек рождается 그 свыше, 얼굴 빛도 다르다고 했어요. то сказано, что и свет от его лица другой. 눈빛도 다르다고 성경은 분명하게 전도서에서 그렇게 말하고 И Библия 있습니다. книги Экклезиаста точно говорит о том, что даже свет глаз 거울 앞에 서 отличается. 보세요. Поэтому попробуйте встать перед 평소에 내 зеркалом. 모습이 어떠한가? Вот обычные дни, какой у меня, 나는 어떤 얼굴빛을, 어떤 눈빛을 가지고 있는가? какое выражение лица у меня, какой свет я излучаю, какой 하나님, свет из глаз. 하나님 앞에서뿐만 아니라 사람들 앞에서도 말입니다. А что я имею в виду не только перед Богом, но и даже перед людьми. Какой у меня облик 우리가 лица. 지하철 에스컬레이터가 이렇게 교차하는 순간에 사람들 얼굴을 봐보세요. Вот посмотрите, когда мы спускаемся или поднимаемся по эскалатору, обратите внимание на лица людей. 빛을 볼 수 있습니까? Мы можем увидеть там свет в лицах, 미소를 볼 수 있습니까? улыбки можем ли увидеть, 어떤 밝은 빛이 а можем 보입니까? какой-то яркий свет излучающий. 나도 똑같이 아, может 그들과 같은 모습이라면 Но если у меня точно такое же лицо, как у них, 무언가 마음의 자세가 잘못되어 있는 거예요. 내 삶의 태도가 무언가 잘못되어 있는 значит, 거예요. что-то не то в моей позиции в этой жизни, да, или в сердце моем. 우리가 그래서 Поэтому мы, 그리스도인이라면 если мы христиане, 그 얼굴 빛이 달라야 돼요. наше лицо должно отличаться, свет 우리는 от лица. 부활의 사람이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы люди воскресения. 주님은 십자가에서 돌아가셨을 뿐만 아니라 부활하셨거든요. Потому что Господь не только умер на кресте, уже воскрес. 우리가 구원받았다는 것은 그 부활에 동참한다, 참여할 사람이다 그 말이에요. И то, что мы получили спасение, это говорит о том, что будем также соучастниками этого воскресения. 나뭇가지에 여린잎 앞에 가가지고 한번 쳐다보면서 자기하고 비교해 보시면 될 거예요. Наверное, стоит, обратить внимание на вот эти листочки, которые появляются на веточках сейчас, да, и сравнить себя со своим лицом. 그 잎사귀는 부활한 잎이거든요. Вот это листочек, да, это же воскресший лист, да. 그리스도인으로서 많은 말씀을 아는 것보다 И, наверное, будучи христианами, чем больше будем знать какое-то слово,
한 말씀이라도 마음에 새기고 실천할 수 있다면 변화가 가능해요. Будут изменения, когда мы хотя бы одно слово, да, отложим в свое сердце, да, и будем это слово претворять в свою жизнь. 성경에 В Библии 우리가 믿는 것도 복이라고 하는데 сказано, что благо, когда мы уверовали. 그런데 믿는 자의 그 행동이 복이라고 성경은 말하고 Но Библия 있습니다. говорит также о том, что благо, когда человек исполняет это слово. 야고보서 1장 Давайте откроем 찾겠습니다. послание Иакова, 1 глава. 1장 21절에서 25절 찾아보겠습니다. Глава 1, 21절에서 с 25절입니다. 21 по 25 стихи, страница 169. С 21 по 25. Читаем. «Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. Будьте же исполнители слова, а не слышатели только, обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающим природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Но кто вникнет в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действии». 별로 설명이 필요 없지요. Тут, наверное, не требуется особого толкования. 야고보서는 믿는 자는 반드시 말씀대로 행한다고 말하고 있어요. Апостол Иаков говорит о том, что верующий должен непременно вот это исполнять по вере вот эти слова. 그래서 주님의 뜻대로 살아가려면 И чтобы жить по воле Господней, 21절이 조건이에요, в 조건. 21 стихе есть условие. 모든 더러운 것과 넘치는 악을 버리라고 했습니다. Тут сказано, что нужно отложить всякую нечистоту и остаток злобы. 그리고 마음에 심긴 도를 온유함으로 받으라. И примить, и в кротости принять насаждаемое слово. 마음에 심긴 말씀인 거예요. То есть вот это насаждаемое слово, 그리고 그 말씀을 행하는 자가 되라고 야고보 사도는 권면하고 있습니다. и апостол Иаков советует нам быть исполнителями этого слова. 듣고 행하지 않는 것은 속이는 자입니다. А когда мы услышали, да, но не исполняем, тем самым мы являемся обманщиками. 누구에게 속는 거죠? То есть обманутыми. Кем обмануты мы? 자기 자신에게 속는 거예요. Самим собой мы бываем обмануты. 그리스도인의 삶에 대해서 머릿속으로 풍성하게 상상할 수 있습니다. Вот как христианин, да, как нужно жить, будучи христианином, ты можешь полностью как бы это представить в голове. 그런데 상상한 그것이 내 믿음이 아니에요. Но вот это мое представление не может быть иногда моей верой. 매일 성경 읽을 수 있습니다. Мы можем каждый день читать Библию. 반복해서 설교 들을 수도 있어요. И повторяясь, можем слушать проповеди. 그런데 Но 듣기만 하면 если будем только слушать, 자신을 속이는 자예요. то тогда мы самих себя обманываем. 다른 Да? 사람이 나를 속일 수도 있지만 Конечно, может кто-то другой обмануть меня, 내가 나를 속일 수도 но 있어요. сам себя я могу обмануть. 말씀을 읽거나 듣고 그대로 안 하는 사람은 자기가 자기를 속이는 자거든요. Человек, который слушает, да, но не, или читает, но не исполняет, он сам себя обманывает. 그래서 말씀을 듣고 행하지 않으면은 И поэтому, слушая слово, не исполняя, 거울로 자기 생긴 얼굴을 봤어요. это как человек, который смотрит черты лица своего в зеркале, 근데 자기 모양이 어떠하다는 걸 잊어버렸다 그 말이거든요. посмотрел и тут же забыл, как он выглядит. 더러운 것이 있으면 닦아내야 되는 거고 Если что-то есть грязное, то нужно просто вытереть это. 뭔가 거울을 봤으면 행동이 뒤따라 오는 게 맞잖아요. Это же правильно, если ты посмотрел на себя в зеркале, да, значит, ты должен что-то делать уже. 근데 스스로 Но 속이거나 когда либо сам себя бываешь 자기 обманутым, 모습을 알아차렸는데도 그대로 내버려 두는 거 있잖아요. слушателям забывчивым, но вроде бы что-то ты понял, да, но так и это оставил, без 근데 дела. 누구에게 복이 있다고요? Но блажен кто? 듣고 잊어버리는 것이 아니라 듣고 행하는 자가 복이 있다. 성경은 이렇게 돼 Нет, 있습니다. не слушатель забывчивый, а именно тот, который в действии своем что-то 그래서 그 делает. 행하는 일에 복을 받으리라 그랬어요. И поэтому написано, блажен будет в своем 그러니까 действии. 행하지 않는 사람은 Не исполнитель. 자기 믿음을 증거할 수 없을 뿐만 아니라 확증할 수 없을 뿐만 Не 아니라 только не может удостовериться своей вере, 하나님께로부터 어떠한 복도 기대할 수 없는 존재가 되는 но 거예요. он становится таким, который не может ожидать уже никакой благодати от Бога. 그래서 행함이 없는 믿음은 죽은 것이라 Поэтому сказано, что вера без дел мертва.
죽었다 그 말. 죽은 믿음이라는 게 뭐예요? Что означает мертвая вера тогда? 믿음이 없다 그 말이에요. Это означает, что веры нет. 거듭나지 않았다 그 말이에요. Имеется в виду, что ты не рожден свыше. 하나님의 말씀, 성 진리의 말씀을 아무리 기뻐해도 И как бы ты ни радовался Слову Божьему, Слову истины, 마음에서 생명이 꿈틀거려 가지고 무언가를 하고자 하는 생각이 있고요. но когда у тебя не зарождается жизнь, да когда хочется что-то сделать, 이것이 입술과 손과 발로 나타나야만 но нужно обязательно, чтобы это выражалось не только в словах, но и в делах, действии. 생명이 있구나 우리가 이렇게 이해하는 거예요. И тогда мы понимаем, да, у этого человека есть жизнь. 주님이 Поэтому Господь, 우리가 할 수 없는 일은 시키지 않습니다. Он не заставляет делать нас то, что мы не можем сделать. 이거 한 Да? 가지 분명하게 합시다. Вот это давайте здесь четко определимся. 복음을 믿으라. Веруйте в Евангелие. 믿을 수 있으니까 믿으라고 말한 Да? 거예요. Это же возможно уверовать, поэтому Бог дает такое 주 повеление. 안에 거하라. Прибудьте в Господе. 거할 수 있으니까 이렇게 말씀하시는 Мы 거예요. можем пребывать в Господе, поэтому так сказано. 죽은 지 나흘 된 사람에게 나사로야 나오너라 그랬어요. Лазарю, который уже умер третий день, да, сказано ему, выйди, 이건 Лазарь, 생명을 выйди. 살리는 일입니다. Это дело, конечно же, оживотворения 이건 человека. 하나님만 하실 수 있는 Это 일이에요. возможно только Богу. 그런데 Но. 돌문을 열라고 했을 Но 때는 когда отвалите камень от пещеры, 사람이 할 수 있는 일이잖아요. это уже человек может сделать, да? 풀어놓아 다니게 하라. Так развяжите его, чтобы он мог ходить. 사람이 할 수 있는 일이에요. Опять человек это может 그러니까 сделать. 성경에서 하나님이 하시는 말씀은 우리 사람이 할 수 있는 일을 말한다는 사실을 인정을 해야 됩니다. Поэтому мы должны признавать, вот те слова, которые Господь говорит, что-то делать, значит, мы можем, людям это возможно. 적지 않게 교회 가운데서 듣는 소리가 Вот немало, не часто, то есть зачастую можно услышать такие слова в церкви. 그건 베드로에게나 가능한 일이지요. Что это возможно было Петру, 그건 바울에게나 가능한 или 일이지요. это возможно было 그건 Павлу, 목사님에게나 가능한 일이지요. либо это пастору могут сделать. 그렇게 말하는 게 문제가 아니라 Но проблема не в том, что вот так говорят. 그 사람의 진짜 문제가 뭐예요? Вот настоящая проблема этого человека в чем-то. 마음 안에 하나님 뜻대로 살고자 하는 의지가 없는 게 문제라고요. Проблема в том, что глубоко в его сердце нет желания жить по воле Божией. 보통 사람 누구나 할 수 있는 일을 하라고 말씀하셨습니다. Вот обычному человеку сказано, да ты это можешь сделать, поэтому делай. 하나님이 말씀하시는 것은 И то, что Бог говорит, 성경에 기록해 둔 것은 или то, что написано в Библии, 우리가 할 수 있는 것, вот то, что мы можем сделать. 다른 말로 하면 Другими 우리가 할 словами. 수 있는 것이니까 쉬운 것을 말하는 거, 쉬운 То 것. есть Бог говорит вот эти легкие дела, говорит нам то, что мы можем сделать, о 이렇게 легком. 성경을 바라봐야 됩니다. Вот так нужно смотреть на Библию. 자기하고 구별시켜가지고 А когда мы себя отделяем, 이 말은 나는 불가능해 처음부터. эти слова для меня с самого начала, они невозможны для 이건 어떤 исполнения. 사람에게만 해당이 돼. А вот эти слова относятся к такому-то 이 человеку. 성경을 바라보는 하나님의 말씀을 대하는 태도 자체가 잘못되어 있는 Уже 거예요. само наше отношение, да, к слову, да, как мы читаем Библию, к Богу уже 요즘 неправильно. 코로나 바이러스에 감염되는 분들이 있잖아요. Вот есть инфицированные в настоящее время, да, инфицируются COVID-19. 그건 어쩔 수 없는 일이고 죄가 아니에요. Но это неизбежно, это не грех. 그런데 Но 마귀에게 오염된 사람이 있어요. есть люди, которые загрязняются или заражаются дьяволом. 마귀 바이러스가 딱 심겨져 가지고 Вот этот вирус в виде дьявола вселяется в тебя. 이건 나는 못해. И говорим, это я не могу сделать. 그럼 하나님이 거짓말하시는 분입니까? Тогда что, Бог лжец? 하나님이 할 수 없는 일을 내게 하라고 말하는 겁니까? Что Бог заставляет меня делать то, что для меня невозможно? 이 사람은 코로나 바이러스가 아니라 마귀 바이러스가 들어가 있는 То есть, 사람이거든요. получается, в этого человека вошел не коронавирус, а вирус в виде дьявола. 백신, 치료약이 뭐예요? И поэтому вакцины, что для него может быть? 하나님의 말씀. Слово Божие. 그래서 Поэтому, 하나님이 광야에서 만나를 주셨잖아요. вот когда Бог давал пустыне манну 하늘에서 небесную, 만나가 내리게 하는 건 하나님의 능력이에요. это была сила Божия, да, когда вот манна сходила с небес. 그 사람이 할 수 있는 거는 뭐예요? А что человек мог сделать? 아침마다 나가서 만나를 모아가지고 그것을 빻아가지고 요리를 해서 먹는 건 사람이 하는 일이잖아요. Человек уже должен что делать? Утром выходить на поле, собирать эту манну, потом он должен истолочь и приготовить блюдо.
그건 사람이 할 수 있는 일이니까 사람에게 하라고 말씀하신 Это для 거예요. человека возможно, поэтому Бог сказал, чтобы люди это делали. 항상 기뻐하라. И либо всегда радуйтесь. 할 수 있습니까? Это возможно? 쉬지 말고 기도하라. Непрестанно молитесь. 할 수 있습니까? Тоже возможно? 범사에 감사하라. За все благодарите. 이 말씀도 그리스도인이면 마땅히 할 수 있기 때문에 하신 말씀인 거예요. Это естественно, человек, христианин любой может сделать, поэтому есть такое повеление. 내 일상 생활 속에서 이와 같은 특징들이 나타나지 않는다면 Но если вот такие вот особенности в моей жизни не проявляются, 하나님 앞에서 그 모습에 대해서 책임져야 되는 겁니다. тогда, наверное, я должен отвечать перед Богом за мою жизнь, за мой облик. 그리스도 예수 안에서 너희를 향한 뜻이다. То есть в этом воля Божия, такова воля Божия во Христе Иисусе 제가 이렇게 сказано. 말해 보겠습니다. И я хочу сказать так. 당신이 그리스도 예수 안에 있는 것이 진실이라면 Если действительно вы находитесь в Господе Иисусе, 당신은 그것이 가능하다는 거예요. это означает, что для вас это возможно. 범사에 감사하는 것이 가능하다고 성경은 말하고 있는 Библия 겁니다. говорит о том, что это возможно за все благодарить. 누가 불가능할까요? А для кого это будет невозможно? 당신이 예수 그리스도 안에 있지 않다면 Если вы не находитесь в Господе Иисусе, 당신은 항상 기뻐할 수 없고 тогда вы не можете всегда радоваться, 당신은 항상 주님을 기댈 수가 없고 вы не можете всегда полагаться 당신은 на 범사에 Бога. 감사할 수 없을 것이라고 성경은 이렇게 말하는 И за 겁니다. все не можете благодарить, Библия об этом говорит. 자, 그러면 우리가 무엇을 감사해야 될 것인가? Теперь давайте разберем, за что мы должны благодарить. 범사에 감사하라. Сказано, написано, за все благодарите. 이거 풀어보면은 Если вот это вот теперь разъяснить это, 시편 135편이라고 말할 수 있어요. можем сказать, что об этом написано в 135-м 이 псалме. 시편 135편에는 감사라는 말이 가장 많이 나와요. Потому 성경 что 중에서. именно в этом псалме Библии, да, вот 135-м, больше всего слов найдете там «благодарите». 그 시편은 감사로 가득 차 있어요. Этот псалом наполнен просто благодарением. 그래서 우리에게 무엇을 감사해야 될 것인가에 대한 좋은 안내자가 될 수 И поэтому 있습니다. этот псалом становится хорошим гидом, да, вот как мы можем узнать, за что мы должны 자, благодарить. 이제 시편 135편에다가 이렇게 책 갈피를 딱 꼽아 두셔요. Поставьте закладку на 135-м псалме. 135-й псалом. 거기 1절부터 4절까지 한번 읽어 봅시다. Страница 633, будем читать с 1 по 4 стихи. Благодарите и славите. Читаем. «Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Славьте Бога богов, ибо вовек милость Его. Славьте Господа господствующих, ибо вовек милость Его. Того, который один творит чудеса великие, ибо вовек милость Его». 여호와께 감사하라. Славьте Господа, то есть благодарите Господа. 여기 어떤 조건도 없어요. Тут нет никаких условий. 하나님이 계심으로 그 하나님께 감사하라 그 말이에요. Поскольку Он есть, вот за это только благодарить. 하나님이 계시다는 존재 자체에 대해서 감사하라. Мы должны благодарить за само существование Бога. 그리고 하나님의 성품을 얘기를 하고 И 있잖아요. затем говорится о качествах Божьих, да? 하나님은 인자하시다고 얘기를 Ибо Он 했고 благ, 모든 написано. 신보다 더 뛰어나시다고 했어요. Он вообще величественнее всех богов. 그리고 큰 기사를 Бога 홀로서 행할 богов. 수 있다 И 그랬어요. тот, который может совершать чудеса великие. 그래서 피조물에 특히 거듭난 사람의 첫 번째 태도는 И поэтому первое, значит, отношение творения, то есть рожденного свыше человека, 하나님이 계시다는 사실 자체만으로도 충분히 감사할 수 있다는 거잖아요. он может вполне благодарить Господа только за то, что Бог есть. 이건 구원받은 사람에게 하는 말입니다. Вот эти слова обращены к рожденному 그리고 그 свыше. 하나님이 선하시다는 것, И то, что Бог благ. 사랑으로 충만하시다는 것을 얘기하고 И 있어요. то, что вовек милость Его, то есть вовек Его любовь к Богу. 가장 뛰어난 нам. 하나님이 계시는데 Есть, существует самый выдающийся Бог, да, 그분이 성경의 превосходящий. 하나님입니다. Это как раз библейский Бог. 그분이 우리의 아버지가 되시는 분이다 그 말이에요. И написано, что Он является нашим Отцом еще. 그 존재만으로도 우리는 충분히 감사할 수 있다고 И 얘기합니다. говорится, только за это мы можем сполна 우리는 благодарить 하나님이 Бога. 계신 것에 대해서 감사하는 거예요. Мы 하나님이 계신 благодарим 것. за то, что Бог есть. Так, существует 자, Он. 5절부터 9절 한번 읽어보셔요. 5 по 9 стихи читаем. «Который сотворил небеса премудро, ибо вовек милость Его,
Утвердил землю на водах, ибо вовек милость его. Сотворил светила великие, ибо вовек милость его. Солнце для управления днем, ибо вовек милость его. Луну и звезды для управления ночью, ибо вовек милость его. 뭘 감사하라는 얘기예요? За что мы должны благодарить тут? 하나님이 창조하신 것을 감사하라는 거예요. Благодарить за творение Божие. 하늘을 창조하셨고 땅을 지으셨습니다. Он сотворил небо и землю. 그리고 사람을 창조하셨을 뿐만 아니라 이 지구에 살게 하신 거예요. И не только Он сотворил человека, но сделал так, чтобы он жил на этой земле. 해와 달과 별을 Он 만드셨습니다. сотворил не солнце, не луну и звезды. 그리고 이 지구에 살게 하신 거예요. И чтобы мы жили на этой земле. 이건 무한한 지혜가 없으면 창조는 불가능한 겁니다. Вот это творение невозможно, если бы не было у Бога безграничной мудрости. 하나님이 왜 우주 만물을 창조하셨을까? Для чего Бог сотворил Вселенную и все, что есть на этой земле? 창조의 가장 궁극적인 최종적인 대상은 바로 사람이에요. Потому что вот как раз окончательной целью вот это творение является как раз человек. 그 창조의 마지막 날에 사람을 И 만드셨잖아요. последний день творения Он сотворил человека. Да? 사람이 주인공인 거예요. 창조의 최종적인 То есть, 주인공은. то есть конечным главным героем вот этого творения является человек. 이사야 성경 45장 여기 잡아두시고 Оставьте здесь закладку, откроем Исаия, 45 глава. 18절 19절입니다. 45 глава, 18-19 стихи, страница 718. 18-19 стихи 45 главы Исаия. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее, Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного. Не тайно я говорил, не в темном месте земли, не говорил я племени Иакова, напрасно ищите меня. Я Господь, изрекающий правду, открывающий истину». 하나님이 하늘과 땅을 지으셨습니다. Господь сотворил небо и землю. 견고하게 지으셨는데 헛되이 창조하지 않았다. Он утвердил ее, то есть укрепил, и не напрасно сотворил ее. 왜 이렇게 창조하셨어요? Для чего Он вот так сотворил? 사람으로 거하게 하시기 위해서예요. Для того, чтобы для жительства человека на этой земле, да? 우주 만물을 창조했는데 Вот смотрите, Он сотворил Вселенную и все, что есть. 누구가 일차적인 대상입니까? И для кого-то в первую очередь Он сотворил. 사람을 위해서 그렇게 하셨다는 Для 거예요. человека сказано. 그래서 하늘은 하나님의 영광을 선포하고 있다. И поэтому небеса, они славят как раз славу Господню. 그리고 하나님이 하신 일을 나타낸다고 시편 18편에 나와 있어요. В 118 псалме написано, что является славу Божию. 그리고 탕자가 돌아올 때에 Вот когда блудный сын возвратился, 내가 아버지께 죄를 지었다 이해되지요? нам понятно, когда он говорит, что его согрешил против отца, да? 근데 앞에 뭐라고 돼 А до 있어요? этого что там написано? 하늘과 아버지께 죄를 Он говорит, что 지었다. я согрешил против неба и земли. 사람이 죄를 짓는 것은 Вот то, что человек грешит, 인간적인 관계만 있는 게 아니에요. тут не только нужно рассматривать взаимоотношения с людьми грех, 반드시 하나님과 관계가 돼 а 있는 непременно 겁니다. мы должны связывать с Богом то, что мы согрешили перед Ним. 그래서 Поэтому, 하나님이 모든 창조를 인간을 위해서 하신 거예요. то есть Бог вот это все творение направил для человека. 그래서 육체를 가진 인간에게 Человеку, имеющему плоть, 영이신 하나님께서 вот Бог, будучи духом, 눈에 보이는 것을 만들어서 설명을 하고 있는 겁니다. Он сотворил видимое, да, и на основе видимого человеку плотском 그래서 объясняет. 사람에게는 하나님에 대한 책, 교과서가 2개가 있다고 И 그러잖아요. поэтому сказано, что у человека есть два учебника о Боге. 성경과 Это Библия 그 다음에 하나님이 만드신 우주 만물이에요. и творение Его Вселенной и все, что есть. 하나님은 무한히 크시다고 돼 있죠. И сказано, что Бог безгранично 근데 우리 великий. 이해 안 돼요. Но нам 무한이라는 게 이해가 됩니까? непонятно, вот это безгранично. 그러면 Понятно? 어떻게 하셔야 돼요? И тогда что нужно делать? 무한히 큰 것을 만들어 두셔야 돼요. 보이는 것으로. Бог должен создать, видимо, безгранично что-то большое великое. 무한이라는 것은 계산 불가거든요. Безгранично это невозможно даже посчитать. Да? 이 우주, И вот эта Вселенная. 과학자들이 우주의 크기를 이렇다 저렇다 Вот 말하는데 ученые говорят о величине Вселенной, что она такая.
근데 21세기 과학으로도 우주의 크기가 얼마만큼인지 모릅니다. Но даже 측정 못해요. наука 21 века не может измерить всю величину вот этой Вселенной. 무한하신 하나님이 무한하게 만들어 두셨거든요. Потому что безграничный Бог создал его безгранично, да? 하나님이 전능하신 분이잖아요. Бог же 모든 всемогущий. 것이 Для 가능하잖아요. него все возможно. 그러니까 하늘에다가 별 한 10개 만들어 놓고 전능하다 그러면 이해됩니까? Вот если бы он создал бы только 10 звезд бы на небе, мы можем сказать, что это всемогущий Бог. 그러면 전능하다는 거 증명 못 하는 То не 거예요. можем доказать, что он всемогущий. Не можем. 바닷가에 모래만큼 많은 별들을 두셨다는 거잖아요. Или 만들어 означает, 두셨다는 он же 거잖아요. создал столько звезд, как песок морской. 그쯤 돼야 전능한 거예요. Вот тогда можно сказать, да, он всемогущий. 사람들이 눈에 보이는 별 세면은요, 몇천 개쯤 보일 거예요. Вот 맨눈으로. когда люди да, своими глазами будут сосчитывать звезды, ну да, могут посчитать несколько тысяч звезд. 지금 현대 가장 좋은 даже 망원경으로 봐도요. Суперсовременно, если взять вот этот телескоп, посмотреть, 별의 개수가 끝이 없는 거예요. там бесконечное число звезд. 셀 수가 없어요. Невозможно сосчитать. 전능하시니까 그렇게 한 거예요. Потому что всемогущий Бог так 하나님이 сотворил. 지극히 높으시다 И 그랬으면 когда мы говорим, что Бог Всевышний, да, 그러니까 이 세상에는요. поэтому в этом мире 높은 것도 있고 낮은 것도 있는 거예요. есть что-то высокое, есть что-то низкое. 산은 높지만 골짜기는 낮잖아요. Горы высокие, долины низкие. 사람과의 관계 속에서도 И 마찬가지예요. в человеческих взаимоотношениях то же самое. 사람의 권리는 평등하지만 Вот если, допустим, человеческие права человека могут быть равными, 그렇지만 높은 사람도 있고 낮은 사람도 있는 да, но 거예요. тем не менее есть высокопоставленные люди, есть которые рядовые, да, 어른도 있고 아이도 있는 есть 거예요. взрослые, есть 그 дети. 사람 관계 속에는 높고 낮음이 분명히 있기 때문에 에티켓이 필요하고 질서를 세워두신 거거든요. И поскольку есть человеческие взаимоотношения, есть кто-то выше, кто-то ниже, поэтому существует этикет и правила взаимоотношений. 지혜 가장 지혜롭다 그랬으니까 И когда сказано, что про Бога, что Он самый мудрый, 온갖 것들을 만들 때 질서 있게 만들어야만 되는 거예요. Он должен тогда, да, все создавать, но все должен создавать в порядке своем. 하나님은 공의로우시고 자비하시다 그러면은 Когда мы говорим, что Бог справедливый, что Он 뭔가 милостивый, 이것을 나타낼 수 있는 것이 존재해야 되는 거예요. тогда должно существовать, да, то, что может его охарактеризовать. 공의와 사랑의 하나님이라는 것을 말하기 위해서 아버지와 어머니 아래에서 태어나는 거예요. Вот смотрите, для того, чтобы сказать, что Он действительно справедливый и многомилостивый, любвеобильный, Он сделал так, чтобы люди рождались от своих родителей, от папы и мамы. 아버지는 공의의 하나님을 설명하고 То есть 있고 папа олицетворяет вот этого справедливого Бога, 어머니는 사랑의 а 하나님을 설명을 мать 하고 있어요. подразумевает, значит, любвеобильного 그러니까 Бога. 사람은 태어나면 Поэтому, когда человек рождается, 자연스럽게 사랑과 공의가 무엇인지 알게 돼 있는 거예요. он естественным образом 그렇게 설계하신 거예요. будет узнавать, да, что такое справедливость, что такое любовь. Вот так Бог спроектировал 하늘에 떠 человека. 있는 해와 달과 별들도 다 뜻이 있어서 그렇게 만드신 거예요. И также то, что существует на небе, солнце, луна и звезды, все, Бог все это специально так упорядочил. Была 시편 воля Его. 88편에 보면은 80, 안 찾으셔도 не будем 됩니다. искать, в 88-м псалме, 달을 공창의 확실한 증인이다 그랬어요. он сказал, что вот эта луна является четким свидетельством на тверди, 즉 달은 на небе. 그리스도인의 그림자다 그 말이에요. То есть это говорит о том, что луна является олицетворением христианина. 그런데 시편 18편에 보면은 Но в 118-м псалме 해는 그리스도의 그림자로 나와 있어요. вот как раз солнце является прообразом христианина. 그래서 해와 달을 하늘에 두신 것은 И то, что он определил на небе солнце и луну, 그리스도와 그리스도인의 관계를 설명을 하는 거예요. имеется в виду, что вот под луной как раз имелся в виду Христос. Здесь имеется в виду взаимоотношения между Христом и христианином. 시간에 따라서 달의 모양이 달라지잖아요. Со временем мы знаем, да, когда время проходит, облик Луны 그래서 меняется. 달도 종류가 И 가지가지예요. мы знаем, что есть разновидности Луны, как она выглядит. 그리스도인들도 모양새가 다 다양한 거예요. Вот также и христиане имеют разнообразный облик. 주님 피로 구속받은 것은 동일하지만 Мы едины в том, что мы все искуплены кровью Христа. 태양의 빛을 받아서 지구에 반사하는 모습은 다 다른 거예요. Но то, что мы получаем свет от солнца, да, и потом отражаем на землю, это по-разному уже делаем мы. 동그란 보름달로 환하게 비치는 사람도 있어요. Вот есть люди, которые так изучают яркий свет, вот это как вот полная луна. 근데 절반만 반달만 돼가지고 А 비치는 вот 사람도 еще 있어요. половина луны, да, полумесяц есть. 어떤 такая 사람은 луна. 그냥 초승달 같이 그냥 있는지 некоторые, 없는지 조금 비추는 사람도
излучает 있어요. свет, вот как молодая луна в виде серпа, да, вот непонятно, есть он или нет, чуть-чуть 근데 освещает. 가장 불행한 그리스도인이 누군 줄 Вы 아세요? знаете, кто является самым несчастным христианином? 달에는 월식이라는 현상이 월식. Мы знаем, что Луна имеет такое свойство, вот это лунного затмения бывает, да? 해와 달 사이에 지구가 딱 들어가는 거예요. Вот когда между Солнцем, да, и Луной находится Земля. 해가 지구를 딱 비추면 И когда Солнце будет освещать Землю, 지구 그림자 속에 달이 들어와 버리는 거예요. и как раз в тени от Земли находится Луна. 달이 가려져 버려요. Луна 그럼 закрывается, 달빛을 받지를 못하는 и 거예요. тогда мы не сможем получать лунный свет. 그리스도인이 세상에 빠져가지고 Когда христианин впадает в этот мир, 아무런 빛도 비추지를 못하는 не 거. может вообще не излучать никакого света. 그래서 월식이라는 현상이 그래서 있는 거거든요. Наверное, поэтому Бог допустил вот это лунное 그냥 затмение в 아무 природе. 생각 없이 그런 변화들이 있는 것이 아닙니다. Не думайте, что просто так вот существуют такие изменения в природе. 하나님이 밤도 주관하시고 낮도 주관하셔요. Бог, конечно, управляет и ночью, и днем, 그리고 우리 잠도 자게 만들어 и 놨잖아요. дает нам сон, чтобы человек мог спать. 이 잠을 잘 자는 게 아주 건강에 좋은 Поэтому 거예요. хороший сон, хороший залог здоровья. Для здоровья. 육체적으로도 그렇고 И 정신적으로도 для 그렇고. плоти твоей, и для тела твоей, или разума. 잠을 자면 우리 몸이 다음 날 활동할 수 있도록 가지런해지는 거 느끼잖아요. Мы же чувствуем, когда хорошо поспали, на следующий день становимся активными, бодрыми. 우리 꿈 같은 거는요. А вот сны, которые к нам 내 приходят, 정신이 아주 신음 소리 내는 거예요. 신음 а 소리. когда нам снятся сны, это говорит о том, что вот мой разум тяжко вздыхает, стонет. 하루 동안 살면서 Когда мы день прожили, 선한 것, 좋은 것만 생각하고 받아들여야 되는데 мы должны были принимать только хорошее, доброе, благое. 온갖 세상에 더러운 것도 들어와가지고 섞여 있단 Но в 말이에요. нашем мозгу все перемешано, и плохое, и хорошее. 잠을 자면은 И 내 когда- 몸이 다음 날 활동할 수 있게 준비가 되는 것처럼 Вот так же, как мы высыпаемся, да, это означает, что мы уже готовы к будущему, грядущему дню что-то 꿈 делать. 같은 거를 통해서 내 머릿속을 정리정돈하시는 거예요. Но через сон, да, 그 다음 날 맑은 정신으로 살도록 мои мысли, они упорядочиваются, да, чтобы я мог с ясным сознанием начинать следующий день. 하나님이 그렇게 우리에게 계속해서 부활의 삶을 살도록 설계하신 거거든요. Вот так вот Господь Бог вот это все спроектировал нашу жизнь, чтобы мы могли жить, двигаясь к воскресению. 피조물인 사람은 구원을 받았거나 아니 받았거나 하나님께 감사할 충분한 이유가 있습니다. Вот творение, да, будь он спасен и не спасен, но у него столько может быть вот это причин для того, чтобы благодарить Бога. 마땅히 하나님께 영광을 돌려야 되는 То 거예요. есть, естественным образом, он должен славить Бога. 로마서 1장 20절입니다. К Римлянам 1:20. Страница 188, 1 глава, 20 стих к Римлянам. Читаем. «Ибо невидимая его, вечная сила его и божество от создания мира через рассматривание творений видимы, так что они безответны». 하나님이 만드신 것 속에는 하나님의 영원하신 능력과 신성이 담겨져 있어요. Есть вечная сила его божество в творении Божьем. 그래서 하나님이 있다는 것을 분명히 알 수 있다는 거예요. И через это можем четко знать, что есть Бог. 그러니까 저희가 하나님 없다고 절대 핑계 못한다 그 Это 말이거든요. говорит о том, что человек ни в коем случае не сможет оправдаться, что нет Бога. 종교개혁 당시에 Во времена религиозной реформации 루터 칼빈 같은 사람이 вот такие люди, как Лютер, Кальвин, 사람은 하나님을 믿을 능력조차도 없다고 이렇게 얘기를 한 거는 то, что они говорили, да, что у человека нет вообще силы даже верить в Бога, нет никакого 그 основания. 지나치게 얘기한 И 거예요. они чрезмерно рассуждали 사람은 так. 타락했어도 Да, даже если человек пал, 성경이 아니어도 ну, пусть это не Библия, 하나님이 있다는 것을 믿을 수 있는 존재예요. 능력이 남아있는 но 거예요. у человека есть все равно сила, да, чтобы посмотреть, уверовать, что есть Бог. 그래서 아예 사람은 타락해서 하나님을 알 수 있는 능력 자체가 없다. 이건 지나친 얘기, 성경과 다른 얘기입니다. 그런 Чересчур, 것들은. когда они говорили, вообще этого в Библии нет, когда они говорили, что у человека было грехопадение, поэтому он никогда не сможет познать Бога. 사도 바울은 분명히 안다고 돼 있잖아요. А Павел тут говорит четко, 능력은 남아있는 거예요. что сила есть у человека увидеть Бога. 그러니까 책임을 져야 되는 Поэтому 존재입니다. человек должен отвечать. 만약에 알아볼 능력 자체가 없어버린다면 책임을 왜 집니까? Если бы не было у человека силы познать его, зачем тогда ему быть ответственным за себя, отвечать? 뭐 5살짜리가 칼을 잘못 사용해가지고 사람을 찔렀다고 합시다. Представь, что 5-летний мальчик, да, взял нож и по ошибке кого-то там уколол кого-то. 그러면 법적으로 책임져요, 안 져요?
져요? По закону он должен отвечать за этот поступок. 책임 안 져요. Нет, он не отвечает. 여기도 그렇죠? Здесь тоже ведь так, да? 네. В России тоже. 그런 걸 분별할 능력이 없기 때문에. Потому что он не может различать, где добро, где зло. 근데 우리는 Но мы 타락했지만 пали, 하나님을 믿을 만한 но 증거들이 충분히 있기 때문에 вполне достаточно свидетельств, доказательств, чтобы через это уверовать в Бога. 나는 무슬만 집안에서 태어났어요. И он может ли он оправдаться, что он, дескать, родился 나는 무신론 집안에서 태어났어요. в мусульманской семье или в семье атеистов? 그렇게 핑계댈 수 없어요. Не, он не может вот так оправдаться. 어떤 상황에서 태어났어도 하나님이 계시다는 것에 대한 믿음에 대해서는 책임져야 되는 거예요. В какой бы ситуации он ни родился, да, или обстоятельстве не родился, он должен нести ответственность за то, что есть Бог. 자, 그래서 고린도전서 4장에는 Поэтому 1 Коринфянам 4 네게 главе 있는 것 중에서 하나님께 받지 않은 것이 무엇이냐 이렇게 물었어요. там задается вопрос, что ты не получил от того, что у тебя есть, 그러니까 от Бога. в 사람 смысле. 마음 깊은 곳에서 То есть глубоко в сердце человека 하나님께 대해서 감사함이 없는 것이 근본적인 죄가 되는 거예요. основной грех, когда человек не умеет благодарить Бога. 그리고 주님 오실 때가 가까워지잖아요. И вот с приближением второго пришествия Господа, 디모데전서 3장은 1 Тимофея 3 глава говорит, 말세에 고통하는 때가 이르리니 что в последние времена будет время скорби. 말세를 살아가는 사람들의 특징 가운데 하나가 То есть одна особенность из особенностей людей, живущих в последнее время, 감사치 아니하며 이렇게 되죠. 감사치 написано, что 아니하며. не умеет благодарить. 감사라는 게 없다는 거예요. Нет благодарения. 요즘 아이들 보세요. Посмотрите на нынешних детей. 부모에 대한 감사가 거의 없어요. Вот почти вот нет вот этой 아예 благодарности 처음부터 스스로 존재한 것처럼 к родителям, как будто они с самого начала сами существуют по 부모에게 себе. 뭘 다 맡겨놓은 것처럼 권리 행사하거든요. Да? Как будто бы все поручили Богу, они свои права качают. 그러니까요. Поэтому 자식에게 종 노릇하지 마세요. давайте не будем раболепствовать перед детьми своими, 어려서부터 а с детства 부모와 자식의 관계를 잘 설정을 해서 살아가야 되는 четко 겁니다. мы формируем отношения между родителями и детьми и будем так жить. 부모 공경하지 못하는 자녀는 악한 거예요. Потому что ребенок, который не умеет почитать родителей своих, это 근데 зло для него. 부모는 뭐라고 얘기를 해요? А родители что говорят? 그것 말고 나머지는 다 애가 괜찮대요. Ну, помимо этого, в остальном он везде хорош. 나머지가 다 괜찮으면 뭐 할 거예요? А что толку, что во всем он хорош? Нет, 가장 да? 근본적인 것을 모르고 Если 있는데 самое основное он не знает, 그 사람이 많이 배우고 잘 될수록 그런 애들이 많이 되고 많이 배우고 잘 될수록 чем больше образованный человек, чем успешным в этом мире, 세상을 이롭게 하는 것이 아니라 세상의 흉기가 되는 거예요. еще раз, 흉한 무기가 되는 거예요. то есть он становится как раз не то, что благом для этого мира, он становится страшным орудием потом. 그런데 하나님은 이 세상에서 감사하지 않는 죄를 벌하지 않습니다. Но Бог в этом мире, Он не будет наказывать за этот грех, когда человек не умеет благодарить. 왜 그럴까요? Почему так? 감사하지 않는 자는 하나님이 나중에 따로 벌하시거든요. Вот кто не умеет благодарить, Бог, оказывается, потом отдельно будет наказывать. 하나님이 만든 세상에 살면서 Живя в этом мире, сотворенном Богом, 일평생 하나님이 만든 것을 사용하면서 вот всю жизнь используя, да, пользуясь тем, что Бог сотворил, 감사하지 않는다면 그게 얼마나 큰 죄가 и если 되겠어요. он не умеет благодарить, это какое же большое зло для этого 지구의 человека. 산소를 10분만 중단, Вот хотя 공급 бы 중단. на этой земле, хотя бы на 10 минут, да, вот как бы прекратить подачу кислорода. 어떻게 될까요? Что будет? 다 죽어요. Все умрут, погибнут, все. 생명 주신 하나님께 감사하십니까? Мы благодарим Бога, который дает нам жизнь. 자기는 마치 처음부터 스스로 존재했던 것처럼 А то живем так, как будто мы с самого начала сами по себе существуем. 자기 생각에 사로잡혀서 사람들이 Да. 살아가는 거예요. Когда живем, мы только зациклились на своем рассуждении только. 특별히 나를 만들어 주신 거 얼마나 감사해요. Особенно как я должен благодарить, что Бог сотворил меня. 피가 몸을 한 바퀴 도는데 약 40초 걸리거든요. Говорят, что 40초. где-то 40 секунд требуется на то, чтобы произошло полное кровообращение в организме. 여러분 생각해 보세요. Цикл кровообращения 40 секунд. 작은 핏줄까지 몸에 있는 거 다 합치면은요. Вот сами представьте, даже маленький капилляр, вот то, что у нас есть сосуды, все это соединить, 길이가 어마어마하게 길어요. то длина будет ну, просто сумасшедшего размера. 2m도 안 되는 이
Вот человек, который не 작은 достигает 몸 속에 даже 2 метров в этом маленьком теле, 지구를 5바퀴 돌 수 있는 혈관이 있다고요. кровеносные сосуды достигают такой длины, с помощью которой можно 5 раз обойти Землю. 우주선이 지구 5바퀴 돌면 얼마나 시간 Вот 걸릴까요? это космический корабль, да, делает, обращается вокруг Земли. Сколько на это требуется 시간 времени? 많이 걸릴 거예요. Много, наверное, еще требуется времени. 그죠? Так ведь? Сделать обороты вокруг Земли. 근데 피가 Но кровь. 한 바퀴 딱 도는데 몇 초 걸리는 40초밖에 안 걸려요. 40 секунд требуется на то, чтобы совершился полный, вот этот, полный цикл кровообращения в организме. 그렇게 빨리 그렇게 Настолько быстро. 그죠? 딱 얼마나 이게 идет. 놀라운 일이고 감사할 Разве 일이에요. это не удивительно? 그래도 문제 안 생기잖아요. За это благодарить мы должны Господа, да, что проблем нет. 어떤 사람은 거울 보면서 Кто-то смотрит в зеркало. 나는 왜 이렇게 생겼지? Ну почему я так выгляжу? 근데 여러분 아십니까? Но знаете ли вы, 예쁜 것이 항상 좋은 건 아니에요. что красота не всегда несет что-то хорошее? 그다음에 Так? 미운 게 항상 나쁜 것도 아니에요. И когда ты некрасивый, не всегда означает, что это плохо. 그리스도인은 하나님이 나를 알맞게 지어주셨다 이렇게 감사해야 되는 거예요. Христианин должен благодарить Бога за то, что Он создал меня вот таким, вот как я 여러분 есть. Да? 삭개오는요 키가 Мы 작았어요. вспомним 볼품 없었어요. Захея, он был низкорослый, да, вообще неуклюжего вида, 이게 неказистый. 컴플екс이었을 거예요. Наверняка у него был комплекс свой, да. 근데 키가 작았기 때문에 구원받은 사람이거든요. Но именно благодаря своему маленькому росту он же получил спасение. 키가 작으니까 나무 마리키. 위에 올라가가지고 예수님 Да. 보고 들은 Поэтому 거잖아요. он зашел на дерево, он увидел Иисуса Христа и слушал. что- 만약에 삭개오가 키가 컸으면 구원 못 받았을 Да, 거예요. мне кажется, если бы Закей был высокого роста, он бы не получил спасения. 우리 школьник들 있잖아요. 지금 Вот у нас школьники есть. 나 왜 이렇게 생겼지? Как они, школьники, 근데요, комплексуют, да? Почему я так выгляжу? 공부할 시기에는요 조금 못생긴 게 복이에요. Но это благо, когда в школьные годы, когда надо учиться, когда ты не очень красивый, это благо. 왜? Почему? 유혹을 받을 일이 적잖아요. Потому что меньше будет 그러니까 공부 열심히 할 수 있는 거예요. шансов 못생겨서 для того, чтобы получить искушение, ты будешь больше учиться от того, что не очень красиво. 너무 예쁘게 생겨 보세요. Представьте, что слишком красиво 남자들 будет, да? 따라오고요. То мальчишки будут следовать за тобой. 자기 이쁜 да, 거 하니까 бегать. 자꾸 이쁜 척 하려 그러고요. Когда ты понимаешь, что ты красивый, будешь еще лучше казаться красивой, стараться так 여러분 будешь. 못생긴 것도 감사할 노릇이에요. И поэтому за то, что не очень красиво, тоже за это можно 그러니까 благодарить. 사람이요. Вот человек 부족한 것이 있는 것에 대해서 감사해야 되는 거예요. Человек должен уметь благодарить за то, что у него есть какие-то недостатки. 부족한 것이 복입니다. 좋은 거예요. Недостатки, слабые места – это благо, это хорошо. 텐트 회사는 Вот компания по изготовлению всяких палаток, 사람의 피부와 같은 텐트를 만드는 것이 최종적인 목적이에요. конечно, для них вот конечная цель, чтобы приготовить такую, то есть создать такие палатки, схожие с кожей человека. 그런 걸 못 만들어요. Но они вряд ли это 근데 создадут. 우리는 온 몸이 그렇게 돼 있잖아요. 온몸 А у 피부로. нас-то все тело, оно покрыто кожей у нас. 얼마나 감사한 Насколько мы 일입니까? должны благодарить? 만약에 비가 오는데 Вот представим, что идет дождь. 이게 노출이 돼가지고 비 맞으면 비가 이게 몸속으로 들어온다 그러면 어떻게 되겠어요? Представьте, что попадают капли дождя, они будут проходить сквозь кожу, да, в организм попадут. 그 문제 Попадет 생기는 дождь. 거잖아요. Это будет 근데 проблема. 비가 아무리 와도 이게 속으로 안 들어가거든요. Но сколько бы ни падал дождь, он же дождь не входит в эту кожу. через 당연한 кожу. 거지만 놀라운 거예요. Это естественно, но в то же время изумительно. 그래서 Поэтому 어떤 모습을 하나님이 내게 주셨어도 вот какой бы облик Бог бы мне не дал, 마음 자세를 올바로 하면은 하나님이 역사하시는 거예요. если я буду жить в твердой позиции в своем теле, у меня все будет правильно, тогда я буду славить Господа. 스펄전이 Спержен, 자기 인생에서 하나님께 두 가지 감사할 것이 있다고 он 그랬어요. говорит, что у него есть два повода, чтобы благодарить Господа в его жизни. 첫 번째는 Первое за что? 신학교를 나오지 않은 것에 대해서 감사한다. Он говорит, что он благодарит за то, что не закончил духовную семинарию. 그다음에 두 번째는요. И вторая причина. 스펄전이 평생 통풍 때문에 고생했거든요. Спержен всю жизнь страдал подагрой. 그래서 하나님이 내게 통풍 주신 것을 То 감사한다 есть он 그랬어요. говорит, что я благодарю Бога, что дал мне вот эту подагру. 설명합니다. Я объясняю теперь. 자기는 배운 것이 없기 때문에 Поскольку он не был образованным,
교회 안에서 더 또 공부하고 더 준비하게 됐다는 В 거예요. церкви, говорит, он больше и больше учился, да, больше готовился. 수많은 노력을 기울인 거예요. Столько усилий он прилагал. 그래서 스펄전의 설교는 항상 복음 И 중심이거든요. поэтому эти проповеди Спержина были всегда евангельские. 그 자기가 못 배웠기 때문에 그런 준비를 하게 됐다는 То есть, 거잖아요. поскольку он не получил достаточно образования, он вот так вот готовился 그리고 усердно. 자주 통풍 때문에 а프니까 И поскольку у него подагра его доставала часто, 자기를 돌아보면서 반성을 많이 да, 하게 된 거예요. он 반성. много оглядывался на себя, занимался самосозерцанием, размышлением. 내가 하나님 앞에서 무엇을 잘못해서 이런 것들이 왔을까? То есть он думал о том, что я такого плохого сделал 이런 перед 생각을 자꾸 하게 되는 Богом, 거예요. что пришла ко мне вот эта 그러니까 болезнь. 이 통풍 때문에 마음이 하나님하고 연결이 정확하게 돼 있고 Из-за этой подагры у него была четко была связь с Богом, 그리고 прямая. 마음을 계속 하나님 앞에서 낮추게 됐다는 И 거예요. без конца усмирял свое сердце перед Богом. 이렇게 간증합니다. Вот так он свидетельствовал. 보통 주님께 쓰이면은 Обычно, когда Бог использует тебя, 조금 시간 지나면 마음 높아질 가능성이 아주 크거든요. очень большая 인간은 вероятность того, 구원받았을지라도. да, у человека, даже у спасенного, что как только тебя Бог начинает использовать, тут же у тебя вот это высокое высокомерие появляется, 근데 возвышаешься. 마음을 낮추도록 하나님이 설계를 해두신 거예요. Но Бог все же спроектировал человека так, чтобы он смирял свое 여러분, сердце. 병이 낫는 것이 항상 좋은 게 아닙니다. Вы знаете, когда человек исцеляется от болезни, это не всегда благо. 병이 안 나은 것도 충분히 감사할 수 있는 거예요. Даже если ты не исцеляешься, за все ты можешь благодарить Бога 어떤 сполна. 사람에게는 낫는 쪽을 허락하시지만 Конечно, Бог кому-то допускает исцеление, 어떤 사람은 낫지 않게 하셔서 а кого-то Он делает так, чтобы он не исцелился, 마음을 낮추게 하시고 чтобы он находился в смиренном состоянии в 주님을 더 сердце 바라보도록 이렇게 하실 수도 и больше 있어요. взирал на Бога. Вот так Бог может работать. 우리는 뭐든지 하나님께로부터 더해져야만 좋다고 생각을 А 해요. мы думаем, что это благо, когда Бог что-то нам делает в 그거는 хорошую 감사에 сторону. 대한 잘못된 이해를 가지고 있는 Значит, у 겁니다. него неправильное понимание насчет выражения благодарности 주지 Богу. 않은 것은요, 안 줘야 되기 때문인 거예요. Почему Бог не дает? Наверное, потому что не надо давать. Вот поэтому не дает. 그래서 내게 주어진 것이 무엇이든지 간에 Поэтому, ладно, что бы ни было, что бы Бог мне не давал, 최선을 다하고 사는 것이 매우 중요해요. очень важно, чтобы я прилагал все усилия и жил для Бога. 사슴이 Вот есть олень. 뿔도 예쁘고 У него красивые рога 얼굴도 예쁘고 и красивая мордашка у него. 몸으로 да? 내려갈수록 다 Да? 예뻐요. И чем ниже, там все красиво. 근데 사슴한테 제일로 문제가 되는 게요. Но самое проблемное место у оленя 발이 삐쩍 말라가지고 못생긴 это 거예요. какие тонкие такие ножки, да, 그래서 некрасиво 사슴이 выглядят. 하나님 원망하는 거예요. И вот этот олень, он негодует на Бога. 하나님 ропщет. 이왕이면 발까지도 예쁘게 좀 만들어 주시지. Господь, ну мог же ты хотя бы мне помимо тела и ножки сделать 근데 красивыми? 하루는 사냥꾼이 딱 나타난 Но 거예요. тут тоже появляется охотник. 도망가는데 Он убегает от него, 발은 얼마나 재빠르게 도망가는지 но 몰라요. ноги так быстро убегают. 근데 왜 죽어요, 이 사슴이? Но почему это так олень 아름다운 뿔이 погибает? 나무까지 걸려버린 거예요. Потому что во время бега ее красивые рога, они зацепились за ветки деревьев. 그러니까요. Поэтому 발이 못생겼어도요. даже если некрасивые 진짜 ноги, 쓸모가 있는 거예요. они действительно бывают пригодятся очень. 그래서 우리는 поэтому 모든 것을 감사하는 거, Мы 모든 것. должны за все благодарить. 자, 그다음에 본문 시편 Возвращаемся к Псалму 135편 10절에서 13절. Читаем с 10 по 13, 135 Псалом, с 10 по 13. «Поразил Египет в первенцах его, ибо вовек милость его, и вывел Израиля из среды его, ибо вовек милость его. Рукою крепкой мышцей протертою, и простертою, ибо вовек милость его. Разделил черное море, ибо вовек милость его». 이스라엘을 애굽에서 건져 주신 하나님께 감사하라 그랬죠. То сказано, что нужно благодарить Бога за то, что Он вывел Израиль из Египта. 당시에 바로는 마귀의 그림자예요. Вот в то время фараон был олицетворением дьявола. 이스라엘은 그 바로 아래에서 고통받았어요. Израиль как раз был мучим или страдал из-за этого фараона. 사탄에게 붙들려서 고생받은 То 겁니다. есть он страдал от того, что сатана схватил его. 모세를 통해서 И 구원했잖아요. благодаря Моисею они 모세는 были спасены. 예수님의 그림자가 되는 겁니다. Иисус является прообразом Моисей является прообразом Христа. 이스라엘을 애굽에서 건져 주신 것처럼 Вот так же, как Господь вывел Израиль из Египта, 죄와 멸망에서 우리를 구속해 주셨잖아요. Он же нас также избавил, искупил нас от греха, от
от погибели. 그 하나님께 감사해야 И 되는 мы 겁니다. должны этого Бога славить и 우리를 구원하기 благодарить. 위해서 큰 희생을 치르신 주님께 감사하라 그 말이에요. Сказано, что славьте и благодарите Господа, который принес такую великую жертву на кресте ради нашего спасения. 여기서 주의해야 될 거는요. На что мы должны здесь обратить внимание? 주님에 대한 감사는 Вот эта благодарность по отношению к Господу, 심장 박동 소리처럼 계속돼야 되는 거예요. она должна быть продолжительной, постоянной, вот 규칙적인 это 것이 돼야 되는 거예요. ритмично, вот как ритм пульса нашего, да? 적지 않은 사람들이 Регулярно. 과거에 구원해 주신 것에 대해서 감사해요. Немало людей, да, они благодарны вот за его спасение в прошлом. 근데 오늘은 그 구원에 대해서 감사함이 없다면 이상한 Но 거잖아요. если странно, да, если сегодня я им не благодарю за то спасение, 심장 소리가 작아진 거예요. это получается, что, значит, сердцебиение у тебя ослабевает. 그러니까 주님 뜻대로 자유롭게 살지 못하는 거예요. Вот поэтому человек не может вот свободно жить по воле Божией. 자, 성경에 Так. 어떤 사람이 실수로 다른 사람을 죽이면 В Библии написано, если кто-то по ошибке убивает другого человека, 그 핏값을 찾으려고 복수하는 사람이 뒤따라오게 되잖아요. то за ним будет следовать человек, преследовать человек, который хочет отплатить кровью, да? 근데 가나안 땅에 6개의 도피성을 주신 Но 거예요. Бог поставил в этом ханаанской земле 6 городов 그 убежищ. 도피성에 들어가면은요. 실수로 사람 죽인 사람을 죽일 수가 없어요. Если человек успеет войти в этот город убежище, человек, который убил, да, убийца по ошибке, его нельзя убить там. 요단강 동쪽에 3개, 서쪽에 3개, 6개. Значит, 3 по одну сторону Иордана и 3 города по другую сторону. 어디에서 출발해도 하루 만에 그 성에 닿을 수 있도록 이렇게 То есть 해놨거든요. откуда бы человек ни стартовал, он всегда за один день может добраться до одного из городов. 실수로 사람을 죽였어도 살 길을 주신 거예요. То есть даже если по ошибке убил человека, Бог дает путь для того, чтобы выжить. 도피성이 없다면 그 사람 죽는 거잖아요. Если бы не было этого города убежищ, человек бы 이 погиб. 도피성이 예수님의 И 그림자거든요. этот город убежище является символом Иисуса Христа. 라합이 살아난 거는 И то, что Раав была спасена, 집 벽에다가 붉은 줄을 내 달았잖아요. она же как раз повесила вот эту червленную веревку, да, 붉은 줄이 по 있는 그 стене. 집에 들어가면 사는 거예요. И поэтому, кто находился в этом доме, где червленная нить была, они все 그 выжили. 붉은 줄에 대해서 감사함이 있어야 되죠. И поэтому должна быть благодарность за эту червленную 우리 구속을 위해서 веревку. 흘리신 주님의 피의 그림자잖아요. Это прообраз крови Иисуса Христа, который пролил ради нас. 구원받은 사람은요. То есть спасенный человек 구원해 주신 것에 대해서 무한하게 감사해야 돼. должен 날마다 감사해야 되는 거예요. безгранично, ежедневно благодарить за то, что Бог спас его. 기도할 때마다 주님 구원해 주셔서 감사합니다. Во 나 время 같은 каждой 죄인. молитвы он должен благодарить Господа, что ты меня, такого грешника, спас. 속죄에 대한 감사. Благодарить за искупление. 천국 주신 것에 대한 감사. Благодарить за то, что дал Царство 천국에서 주실 Небесное. 영광과 기업에 대해서 감사. И благодарить также за славу и за удел, как 교회 지체가 된 것에 наследие. 대해서 감사. Благодарить, что ты стал членом церкви. 사실 감사할 것들이 너무 На самом деле 많아요. очень много поводов, чтобы благодарить. 그리스도인들이 감사를 잘 하지 않는 게 몇 가지가 있어요. Вот есть несколько причин, да, почему христиане не могут благодарить. Вот, 생각해 за 보니까 что? 저도 그렇더라고요. Я как подумал, наверное, и я тоже не исключение. 구원과 동시에 Значит, вместе со спасением 성령이 내 안에 들어와 계셔요. Дух же Святой входит в меня, 그리고 나를 위해서 기도하셔요. и Дух будет молиться за меня. 감사의 기도해 보셨습니까? А вы молились, благодарили за это. 이번에 설교 준비하면서 В этот раз, готовясь к проповеди, 저를 보니까 я посмотрел на себя. 저도 거의 그런 기도를 해본 적이 Я 없더라고요. тоже, наверное, ни разу так почти не молился вот так. 그 다음에 하나님의 가족이 된 거 감사해 보셨죠? Вы, наверное, молитесь за то, что вы стали членом вот этой Божьей семьи. 보통 이런 기도는 하는 분이 있어요. Вот есть такие люди, которые так молятся. 근데요, Но 내가 주님의 몸된 교회의 지체가 되었다에 대해서 감사해 본 적이 Но 있으십니까? молились вы за то, что вы стали членом вот этой Церкви Божьей, являющейся телом Христовым. 그런 감사 기도 안 해본 사람도 적지 않을 거예요. Наверняка немало людей, которые вот так не молятся. 만약에 이 땅에 주님이 허락하신 그 교회가 없다면 Вот если бы не было вот этой церкви, да, на этой земле, которую Бог поставил, 방향, 인생의 방향 완전히 잃어버리게 돼 то мы, 있어요. наверное, точно бы потеряли вот направление нашей жизни. 자, Так? 다시 14절부터 16절 С 읽어봅시다. 14 по 16 стихи читаем. «И провел Израиля посреди его, ибо вовек милость его, и низверг фараона и войско его в море черное, ибо вовек милость его. Провел народ свой через пустыню, ибо вовек милость его».
이스라엘 백성을 인도해서 광야를 통과하게 하신 것을 감사하라 그랬어요. То есть сказано, что он благодарит Господа за то, что Бог вывел Израиль через Черное море и оказался народ в пустыне. 광야를 통과하게 하신 것은 하나님의 사랑이거든요. И потом прошел через эту пустыню. Здесь есть выражение Божьей любви. 출애굽도 감사하고 Благодарить за исход из 홍해 통과한 Египта, 것도 감사해요. за то, что перешли Черное море, тоже 근데 благодарить. 가나안 땅에 들어가기 전에 Но перед тем, как войти в Ханаанскую землю, 광야를 통과하게 하셨어요. Бог сделал так, чтобы народ прошел через пустыню. 이런 하나님께 감사하라 그 И 말이거든요. сказано, что нужно благодарить вот это такого Бога. 그런데 이 광야를 통과하게 하신 하나님께 대한 감사에 우리가 적지 않게 실패합니다. Но, к сожалению, мы часто терпим неудачи насчет благодарения за то, что Бог поместил народ в пустыню. 신명기 8장 2절 Давайте 3절입니다. откроем Второзаконие 8:2. 신명기 8장 2절 3절입니다. Второзаконие 8 глава, 2-3 стихи. Страница 198. 2 и 3 стихи читаем, 8 главы. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой, по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, дабы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которую не знал ты, не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек». 우리에게 복을 주게 하시려고 이스라엘에게 복을 주시려고 광야를 통과케 하셨습니다. Чтобы дать благо, благословить Израиль, Бог вывел его в пустыню, чтобы он прошел через нее. 범사에 감사하라. За все 그런데 благодарите. 더 크게 감사해야 될 때가 있어요. Но бывает время, что мы должны еще очень сильно благодарить Господа. 광야에 있을 때입니다. Это когда находимся в пустыне. 여러분 인생을 마칠 때에 Вот когда мы завершаем нашу жизнь, 그리스도인으로서 하나님께 마지막으로 무슨 말씀하시겠습니까? вот как будучи христианами, какое последнее слово перед смертью вы скажете Богу? 돌아가실 때 무슨 얘기 하시고 Когда 싶으세요? перед смертью, какое слово вы бы хотели сказать Богу? 그 생각해두고 사는 게 좋아요. Наверное, стоит об этом подумать заранее и жить. 이 끄바르찌라는 큰아들이 갖고 Пусть эта квартира достанется старшему сыну, 이 주머니에 있는 통장에 있는 돈은 둘째 아들이 갖고 а деньги из сберкнижки достанутся второму сыну. 그 말 하실랍니까? Вы об этом хотите сказать перед смертью? 죽을 때는 할 말도 잘 못해요. Вы знаете, перед смертью вы даже не сможете сказать то, что хотите сказать. 그리스도인이 죽을 때 해야 되는 말 딱 한 가지뿐이에요. Есть только одно, что христиане могут сказать перед смертью. 뭘까요? Как вы думаете, что это за слово? 주님 감사합니다. Господь, благодарю Тебя. 그밖에 무슨 할 말이 Ну, 있겠어요? какие еще слова можете вне сказать этого? 광야 생활하는 중에 감사가 빛이 나는 거예요. Во время пустынной жизни, да, вот это именно благодарение является светом. 어두움 가운데 별이 빛나는 것처럼 Вот так, как звезды светят в темноте. 고난 가운데 감사가 빛이 나게 돼 있어요. Вот когда мы в скорби находясь, благодарим, это и есть свет. 바로 가나안으로 안 데려가고 굳이 광야 40년을 허락하신 이유가 뭐예요? Почему Господь Бог сразу не повел народ в ханаанскую землю, а на 40 лет оставил в пустыне? 부족한 것이 있어. 부족한 Вот 거. был один недостаток. 광야에서 핵심적으로 익혀야 될 것이 뭐냐? Вот как вы думаете, вот существенным образом, к чему они должны были привыкнуть, живя в 이것은 пустыне? 우리가 이 땅에서 교회 생활할 때 꼭 익혀야 되는 Это 거예요. то же самое, что мы должны обязательно для себя усвоить, живя на этой земле, живя жизнью церкви. 겸손을 익혀야 됩니다. 겸손. Это смирение. Смирению 우리는 должны 구원을 научиться. 받았어도요. Вот мы получили спасение, 우리 안에 교만한 것도 있고요. но много чего надменного в нас. 깨끗이 않은 것들도 같이 И 있어요. нечистое тоже все смешано. 우리의 생각 속에 В наших мыслях, 우리의 지식 속에 в нашем знании. 하나님께 굴복하지 않은 것들이 있다고요. Вот есть то, что не покоряется еще Богу. 주님의 말씀과 하나가 되지 않는 것들이 И 있습니다. есть то, что мы не можем, что не соответствует также Слову Божьему. 그래서 모든 이론을 깨뜨리고 И нужно разбить все свои теории какие-то. 모든 생각을 붙잡아서 그리스도께 복종케 해야 되는 거예요. Упорядочить
наподичь все свои мысли, да, и покорить эту Христу. 하나님 생각보다 높은 것이 있다면, Если есть что-то превыше, чем мысли Господни, 잘못된 생각이 있다면 то есть я имею в виду, если плохие мысли у вас есть, 이걸 전부 다 그리스도께 복종케 해야 되는 это 거예요. все нужно просто покорить, отдать Христу. 우리 안에는 거짓된 생각도 У 있고 нас есть какие-то ложные мысли, 욕심적인 생각도 есть 있고 какие-то плотские 교만한 помышления, 생각도 다 들어있어요. есть какие-то горделивые мысли, все это есть. 이런 것들이 부서져야 되는 거고 Это все нужно разбить просто. 하나님 말씀대로 사는 것이 최고라는 사실을 깨달을 때까지 И пока мы не осознаем, что самое лучшее это жить по Слову Божьему, 하나님이 광야 40년을 허락한 то 거예요. вот из-за этого Господь Бог допустил 40 лет жизни 그래서 пустыни. 마음 낮추는 것을 철저하게 배워야 되는 Поэтому 겁니다. нужно четко научиться, как смирять свое сердце. 어떤 수준까지 이르러야 되느냐? До какого уровня мы должны себя смирять? 성경에 이렇게 하라, 이렇게 하지 말라 딱 말이 나타나면 Когда мы встречаемся в Библии с этими словами «делай так, не делай так», 이해가 되거나 안 되거나 вот понимаешь ты или не понимаешь, 하나님의 말씀이니까 это Слово Бога, 진리다, это истина. 옳다라고 판단을 하고 Ты должен рассудить, что это правильно значит, 그냥 다 할 때까지 и 다 пока не скажешь «да». 기록되었을 때 그러면 다 하고 딱 이렇게 될 때까지 Когда написано, 겸손 낮아져야 되는 если 거예요. сказано так написано, значит, пока я не скажу «да», да, вот 그래서 за это нужно смирять себя. 그리스도인은 자기 삶의 태도를 미리 결정해야 되는 거예요. 미리 결정. То есть христиане должны заранее определить себя, с какой позиции будут жить. 상황 Знаете? 닥치면 그때 생각 좀 해보지. Или как мы думаем, ну, когда столкнусь с такой ситуацией, да, тогда я подумаю. 사단의 입속에 머리 반쯤 들어가 있어요 이미. Это получается, что мы уже наполовину как бы в устах, то есть во рту этого пасти дьявола. 그런 태도로는 승리하지 С 못합니다. такой позиции мы не сможем одержать победу. 처음부터 С первого, с самого... 기록되었을 때 그러면 나는 무조건 начала. 다 하고 나간다고 마음을 딱 이렇게 결정을 하고 있어야 Для 되는 себя 거예요. уже четкую позицию определить, да, как встречаюсь со словом, как написано, я скажу «да» и иду вперед. 그래서 우리의 마음과 생각과 의지는요 본성적으로 매우 강해요. Наше сердце, наши мысли, да, и наша воля, да, они инстинктивно очень сильные. 그래서 в нас. 자신은 믿을 만한 존재가 아닌 겁니다. Поэтому ну, не стоит на себя полагаться чересчур. 그래서 하나님이 도움이 없으면은 Поэтому без помощи Бога 우리가 머리털 하나도 셀 수 없는 존재다. мы такие, которые не можем даже один волос счесть. 구원받고 얼마의 시간이 지났을지라도 Даже если после спасения прошло некоторое время, 나는 하나도 자랑할 것이 없다. я понимаю, что мне абсолютно нечем хвалиться. 이렇게 생각하고 사는 게 맞아요. Вот жить с такой позиции, это правильно. 그래서 우리가 가지고 있는 찌꺼기, 불순물을 제거하기 위해서 광야가 존재하는 И 겁니다. поэтому, чтобы избавиться от всяких вот этих примесей, да, всяких остатков, наверное, Бог для этого допустил жизнь в пустыне. 동시에 마음이 낮추어져야만 하나님의 은혜가 임하는 И 거예요. в то же время мы должны смиряться сердцем, вот тогда придет Божья благодать. 물이 높은 곳에서 아래로 흐르는 Вот так же, 것처럼 как вода сверху течет вниз. 하나님의 은혜는 낮은 곳으로 흘러갑니다. Божья благодать, она течет в низменное место, 하나님의 смиренное. 은혜는 낮은 마음 가운데 역사하는 거예요. Божья благодать, она действует в смиренном сердце 그래서 нашем. 낮추기 위해서입니다. 낮추기 위해서. Поэтому для того, чтобы смирять Бог. 그다음에 두 번째는요. И вторая причина. 우리 마음이 어떠한지 시험하신다 그랬어요. Бог испытывает, какое наше сердце. 그래서 Да? 광야를 통해서 우리의 마음과 신앙을 드러내시는 거예요. Поэтому через пустыню мы просто проявляем свое сердце, свою веру. 이처럼 아무런 일이 없을 때는요. И вот то же самое, когда ничего не происходит, 내가 신앙생활 잘하는 사람처럼 보인다고요. я буду выглядеть так, как будто у меня хорошая христианская жизнь 근데 духовная. 광야와 같은 어려움이 딱 Да? 닥치면 Но как только сталкиваемся с трудностями, похожими на пустыню, 그때 내 마음 깊은 곳에 있는 진짜 모습이 나타나게 돼 있어요. и тогда проявляется именно то, что у меня было глубоко в сердце, четко будет проявляться. 여러분 바다만 깊은 것이 아니고 Вы знаете, не только море глубокое, 바다보다 더 깊은 것이 사람의 마음이거든요. именно глубже, чем море, это человеческая душа. 그래서 자기 마음을 헤아리는 것도 쉽지가 않아요. И поэтому нелегко также оценивать свое сердце. 그래서 어려움이 닥쳤을 때에 Поэтому сталкиваемся с трудностями, 어떤 중요한 문제에 부딪혔을 когда 때에 ты столкнулся с какой-то важной проблемой. 그때 비로소 자기 신앙의 방향과 목적이 무엇인지 알 수 И 있습니다. тогда ты впервые можешь узнать, вот какое направление твоей веры, да, вот эта цель твоей духовной жизни. 하나님은 하나님을 의지하며 사는 것을 보기 원하시는 거예요. То есть мы хотим увидеть, вот что такое, как жить по воле Божией. 직장을 선택을 할 때에, Опять, что касается выбора работы, 이사를 할 때에, когда нужно переехать, 결혼할 때에, решить вопрос с браком, 병에 들었을 때에 когда ты заболел,
어떤 힘든 일이 닥쳤을 때에 столкнулся с трудностями, 그때 скорбями, 그 사람 진짜 모습 나타나는 거예요. вот 진짜 모습. тогда можно увидеть четкий облик, истинный облик человека. 지금 우리가 나타내고 있는 것은 А то, что мы сейчас проявляем, 빙산이 показываем. 아주 큰데요. Вот смотрите, айсберг, насколько он огромный. 그냥 그 물 위로 잠깐 조금 나와 있는 부분에 불과한 Но мы 거예요. видим только часть поверхности, на поверхности воды, да, часть 근데 진짜는요 айсберга. 안에 깊숙이 뿌리 내리고 있는 Основная 거거든요. часть, она глубоко в море, в море, в 하나님은 воде. 우리에게 우리가 어떠한지를 보기 원하시고 시험하기 원하십니다. И Бог желает поэтому все же увидеть, какие мы истины, да, и хочет испытать нас. 그리고 우리를 줄이게도 하셔요. Иногда допускает и голод. 배고픈 것 가운데서 우리는 배울 수 있습니다. Когда человек голоден, да, он может многому научиться. 자, 육체만 있는 것이 아니에요, 사람은. Что у человека не только плоть есть, 영혼이 있어요. есть душа. у 그래서 него 하나님 дух. 말씀으로 사는 것을 배워야 И 되는 мы 거예요. должны научиться, как жить по слову Бога. 그래서 광야 생활 중에는 만나를 먹었어요. И когда жили люди в пустыне, ели манну, 만나는 그냥 주워다가 먹는 게 아니잖아요. а манна не просто ты собрал и съел. 빻아가지고 요리를 해서 먹는 거예요. Из толочего блюда 그러니까 приготовить. 요리하는 게 뭐예요? 묵상이에요, 묵상. Приготовить блюдо, это есть 말씀을 읽고 размышление. 묵상하는 да? 것이 요리를 하는 거예요. Когда ты съел это слово и теперь размышляешь, готовишь блюдо. 그러니까 설교 자체도 И сама проповедь, 만나를 요리하는 거예요. это означает, что ты готовишь блюдо из 그래서 манны. 먹음직스럽게 내놓아야 되는 게 맞는 И 겁니다. нужно правильно будет, когда нужно в аппетитном виде выдать. 자, 그래서 Поэтому 이 광야 생활 속에서 в жизни пустыни 하나님의 말씀이 깨달아지는 ты 거예요. осознаешь Слово Бога. Божье. 고통스러울 때에, Когда тебе тяжко, мучительно. 줄이고 목마를 때에, Когда ты голоден, жаждешь. 내가 혼자라고 느낄 때에, Когда чувствуешь, что ты одинокий. 어떤 사람도 내게 위로가 되지 않을 И когда 때에, никто не дает утешения. 그때 하나님의 말씀이 깨달아질 뿐만 아니라 마음에 큰 위로가 되게 돼 있는 И тогда 겁니다. ты не только осознаешь именно Слово Божие, оно становится для тебя большим 그래서 утешением. 광야 40년을 통해서 육신이 깨어지는 거예요. Через 40 лет жизни пустыни твоя плоть просто разбивается. 그리고 온전한 사람으로 되어가는 겁니다. И ты становишься уже более похожим на совершенного 그래서 человека. 애굽을 사모하는 사람은 점점 죽어가고 И те, которые тосковали по Египту, да, их становится все меньше и меньше. 가나안을 사모하는 사람들은 점점 태어나고 А кто тоскует уже по Ханаану, и все больше и больше зарождается. 구원받고 정상적으로 살았다면 Если действительно человек получил спасение и жил нормальной жизнью, 옛사람은 점점 죽어가고 тогда ветхий человек ее постепенно умершляется, 점점 새 사람을 입어간다 그 말이에요. все облекается в нового 그래서 человека. 광야를 통과하기 전과 통과한 다음은 완전히 다른 거예요. И поэтому совершенно другой человек, да, что который прошел этот пустыню, либо который не прошел. 신앙 생활에서도 То есть 마찬가지입니다. до и после. 어떤 신앙의 위험을 겪어본 사람하고 Вот здесь тоже это самое касается духовной жизни. Человек, который испытывал опасности в своей духовной жизни, 그렇지 않은 사람은 완전히 달라요. либо не было никакой опасности, это совершенно другие люди. 시련을 통과한 사람은요. Человек, прошедший через испытания, 좀 더 성숙한 사람이 돼요. это 성숙한 становится 사람. все более зрелым человеком. 그리고 좀 더 겸손한 사람이 되고 И становится все более скромным. 더 감사하는 사람이 되는 겁니다. Будет все больше 그래서 благодарить. 믿음의 사람으로 만들어가는 То 거예요. есть Бог делает человека, чтобы он стал человеком веры. 아들 하나 있는데 말썽 부리고 말 되게 안 들어요. Вот есть один сын, да он не послушен такой, без конца 그 балуется. 어떻게 해야 돼요? Что нужно с ним делать? 군대 보내자고 군대. В армию отправить или в кадетскую 군대 갔다 오면 좀 школу. 나아지겠지. А там он будет лучше 왜 уже. 군대는 고생하는 데거든요. 훈련 받는 Армия, это 곳이거든요. вообще место страдания. Там он 그러니까 проходит армейскую подготовку. 많은 사람들이 군대 갔다 와가지고 바뀐 사람들이 적지 Поэтому 않거든요. немало людей, которые после армии становятся совершенно другими. 그리스도인도 마찬가지예요. Это касается 여러 가지 христиан. 어려움을 겪어본 사람하고 겪어보지 않는 사람은 달라요. Отличаются, да, христиане, которые прошли через огромные трудности, либо которые не прошли. 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 Только он знает путь мой. 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라. Пусть испытает меня и выйду, как чистое золото. 깨끗한 금이 되려면은요. Чтобы стать чистым золотом, 용광로에 7번 정도는 들어갔다 나와야 되는 7 거거든요. раз нужно пройти в это горнило или плавильню. 그러니까 우리는 지금 광야에가 있는 것과 같아요. И поэтому мы сейчас живем как бы в пустыне. Да? 그래서 광야에 서 있는 것을 기뻐해야 Мы 됩니다. должны радоваться, что мы стоим в пустыне. 감사하고 받아들여야 되는 Мы должны 거예요. уметь благодарить и принимать это все. 사실 Фактически, 이스라엘 사람이 광야 통과하는데 вот когда израильтяне проходили через пустыню, 광야는 눈물 골짜기야. 눈물 на самом деле 골짜기. пустыня это была долина слез. 무슨 좋은 게 있겠어요? Чего там хорошего было-то?
Долина слез. 낮에는 덥고 저녁에는 춥고 Днем жарище, вечером холодно. 계속해서 아말렉은 뒤따라오고 Без конца амаликитяне гонятся 먹을 것도 позади. 없고 마실 물도 없고 Особо нечего есть, нечего пить. 전갈과 뱀이 있어가지고 물기조차 하고 Змеи и скорпионы пытаются укусить. 아무것도 없는 거예요. 아무것도. Ничего нет вроде бы, да? 눈물 골짜기인 Это 겁니다. долина слез была 그래서 для них. 구원받은 사람을 하나님이 눈물 골짜기로 인도해 가시는 Поэтому 거예요. Бог также спасенного человека ведет к этой долине слез. 눈물의 골짜기를 통과 안 한 그리스도인은 없습니다. Нет христианина, который бы не прошел через эту долину слез. Это 시편 не... 22편에는요. 사망의 음침한 골짜기까지도 인도한다 В 그랬어요. 22-м псалме у нас написано, что даже ведет по долине смертной тени. 근데 내게 복 주시기 위해서예요. Для чего? Для 그러니까 того, чтобы дать благо 그리스도인이 мне. 어려운 거 있는 거 그냥 당연한 거고 있어야 될 일이 마땅히 있는 거예요. Христиане должны увести то, что у меня трудности, они должны быть, это естественно. 복음과 함께 고난 받으라고 얘기를 한 Потому что 겁니다. написано, перенеси скорби вместе с благой вестью. 복음과 함께 육신적 복 받으라 그렇게 성경 안 돼 В 있어요. Библии не написано, что переноси вот это вместе с Евангелием благо для тела твоего. 느헤미야 성경 3장에 보면은 В 3 главе книги Неемии 성벽을 재건하고 성문을 고쳐 달았는데 там было повеление такое чинить, да, вот эти стены городские и ворота. 골짜기 문을 통과한 다음에 После того, как прошли через ворота долины, 그 다음에 말문이 나와요. а 말. потом выходят конские ворота. Да? 여러분 처음에는요 양문이거든요. Вначале это были овечьи ворота. 양문을 통과한 다음에 После того, как прошли через овечьи 양에서 ворота, 시작해서 말이 되는 거예요. 말. начиная с овец, заканчивается конями. 왜 말이 될까요? Почему именно конские ворота, кони там? 말은 전투를 위한 짐승이에요. Потому что мы знаем, что кони приготовляются на битву. Да? 사자도 있고 호랑이도 있지만은 Правда, есть и тигры, есть и львы. 전쟁에 가장 Но 익숙한 самые 성품은 말이 가지고 있거든요. Подходящие для битвы это кони. 그러니까 피 냄새를 맡으면서도 물러가지 않고 앞으로 Которые 나아간다고 돼 они 있고 чуют запах крови, да все равно не отступают назад, они идут вперед. 칼과 창이 부딪히는 소리를 듣고도 무서워하지 않고 앞으로 나아가는 И 특징이 даже 있단 말이에요. слышат, скрежет вот эти сабель, оружие, да, вот эти мечей, да, они все равно не страшатся, идут 그래서 вперед. 성경에 말에 대해서 얘기를 하고 있어요. И поэтому в Библии говорится как раз о коне. 처음에는 양입니다. 구원받은 Вначале 거예요. были овечьи ворота, овцы. 근데 여러 문을 통과해서 뭐가 되는 건 나중에 말이 되는 거예요. 말. Эти спасенные люди потом проходят через многие ворота и в конце доходят до конских ворот. 사탄과 싸우는 군사가 되는 Мы 거예요. становимся воинами, сражавшиеся с 영적인 этим 전투를 위해서 우리를 군사로 부르신 거거든요. дьяволом, да, потому что Господь Бог призвал нас к этой духовной войне, как воинов 그러니까 Христовых. 우리는 광야에서 계속 훈련 받는 거예요. Поэтому без конца мы проходим закалку, тренировку в 거기 пустыне. 8장 16절에 보면은 И вот в 8 главе 16 너를 стихе, 낮추시며 너를 시험하사 마침내 복을 주려 하심이로다. 16 예, 예. 아니, 그냥 하셔도 됩니다. я смирял тебя и томил тебя, чтобы в итоге дать тебе благо. 그러니까 광야를 통과하게 하신 하나님께 감사하라 이렇게 얘기한 Поэтому мы 거예요. должны благодарить Господа, 우리를 да? 사랑해서 Да, за то, что мы проходим через эту пустынную 우리를 жизнь. 위해서 그렇게 하신 거예요. Потому что Он любит нас. 그러니까 Это для 시련이 нас. 와도 그리스도인은 뜻이 하나님의 뜻이 있는 거예요. Поэтому даже и сталкиваемся с испытанием скорби, на все воля Божья. 그리고 시련이 있을 때 특별히 감사해야 된다 그 말입니다. И сказано, что когда есть трудности, особенно благодари Бога. 값비싼 진주가 나오려면 Чтобы дорогую жемчужину извлечь, да, 더 큰 모래가 들어가서 상처를 내야 되는 거예요. нужно, чтобы вот эту ракушку попала крупная именно песчинка, да, и тогда она ранила эту 그런 고통 ракушку. 끝에 진주가 Да? 태어나는 И в 거거든요. конце страданий появляется вот это, вырабатывается жемчужина дорогая. 그래서 하나님이 Поэтому Бог то же самое. 구원받은 사람을 대하는 방법 Вот как Он относится к спасенным людям? 뭘까요? Как Он работает, то есть каким образом? Как вы думаете? 간단해요. Очень просто. 광야에서 고생시키는 거. Чтобы мы намучились в этой скорби, находились в пустыне. 그것이 하나님이 우리를 대접하는 방식이에요. Таким образом Господь Бог привечает нас. 구원받은 사람은요, 하나님이 나를 그렇게 대하실 것을 기대하세요. Поэтому, если спасенные люди, вот живите в ожидании этого, что Бог будет относиться к нам 이 так. 어려움 지나가면 그 다음에 또 어떤 걸로 나를 대접하실까 기대하시라고요. То есть, когда я пройду через одну трудность, ожидайте, как теперь Бог в следующий раз будет со 지금 мной 고난당하고 работать. 있는 사람은 Человек, который сейчас страдает, 끝이 있겠구나. будет конец когда-то. 마침내 평안케 하시겠구나
있구나라고 생각하고 기뻐하시고 Наконец-то будет покой. Как подумал об этом, я радуюсь. 지금 평안하다고 생각하는 사람은 А человек, который считает, что у меня все сейчас спокойно, 지금은 спокойно, 고통을 준비하는 기간이구나. это нужно подумать о том, сейчас, наверное, подготовительный период 이번에는 뭘 скорби. 주실까? Что последует за этим? Какая 그리고 скорбь? 하늘 보고 웃으세요, 웃어. И смотря на небо, улыбайтесь. 왜? Смейтесь. Почему? 그 모든 것들이 나를 위한 것이기 때문입니다. Потому что понимаешь, что все это ради моего блага. в 그런 итоге. 가운데 신앙이 성장하고 예수 그리스도를 닮아가는 И 거예요. в этом процессе наша вера становится зрелым и 그래서 становится 이번에는 больше. 하나님이 나를 무엇으로 대접하실까 기대하는 거 좋습니다. И поэтому в этот раз, когда что-то случается, ожидайте, что Господь Бог в следующем 하나님이 приготовил. 특별하게 그리고 크게 사용하는 사람은 Вот человек, к которому Бог относится особо и сильно его использует, 뭘 기대가 됩니까? что он должен ожидать до этого? 특별하고 큰 고통, 고난을 주시겠죠. Особые какие-то страдания, большие какие-то испытания. 왜 он 큰일 должен, 해야 да? 되니까. Почему? Потому что подготовить к большому делу его. 그래서 하나님이 사람을 쓰실 때 광야가 깊은 사람들이 있습니다. 틀림없이. И поэтому, если Бог хочет использовать человека в его жизни, непременно перед этим будет вот эта глубокая пустыня. 야곱에게는 12아들이 있었는데 У Иакова было 12 сыновей, да? 요셉은 11명의 형들이 겪지 않은 고통을 겪잖아요. А Иосиф проходит через такие трудности, через которые не прошли 11 братьев. 사가랴와 엘리사벳은 경건한 사람이에요. Захария и Елизавета были благочестивыми людьми. 신앙생활 잘하는데 자식이 없는 거예요. Они хорошую духовную жизнь вели, но были бесплодны. 그래서 고통 끝에 하나님이 주신 И в конце 분이 바로 세례 страданий Бог 요한이잖아요. как раз дал дитё, это был Иоанн Креститель, так? 다윗을 높이 드시려고 И чтобы высоко поднять Давида, 다윗을 밑바닥까지 완전히 сначала 끌어내렸잖아요. Бог вот полностью опустил его до дна просто 내 Давида. 인생은 왜 이렇게 기구할까? И когда он говорит, ну почему так тяжела моя жизнь? 하나님이 나를 특별하게 크게 대접하셨다 이렇게 생각하면 돼요. Нужно просто думать о том, такие моменты, что, наверное, Господь Бог как-то особо меня сейчас, особенно ко мне сейчас относится. 의로운 욥도 Вот это праведный Иов. 바닥까지 끌어내리셨잖아요. Вот, например, буквально тоже до дна его Бог спустил его. 요나도 И он вот 바다 так же 깊숙한 곳까지 끌어내리신 бросил его 거예요. вообще глубоко в море. 주님은 우리가 광야에 있을 때 끌어내리실 То 겁니다. есть, когда мы находимся в пустыне, Бог тоже нас будет спускать до 고난의 дна. 골짜기를 통과하게 하시는 Для того, 거니까. чтобы мы прошли через эту долину страданий. 그래서 우리가 애굽과 И вот есть Египет, 홍해바다, Черное море, 6월절 홍해바다, 그리고 광야, 그 다음 가나안이에요. пасхальная ночь, потом море, а потом уже пустыня. 우리는 지금 광야에 서 있다는 것을 기억을 하셔야 됩니다. Помните о том, что мы сейчас стоим как раз в пустыне. 근데 광야 통과하면서요, Но вот проходя через пустыню, 광야를 이기게 하신다니까요. Бог, что мы преодолевали эту пустыню. 시편 135편 135-й псалом, 17절에서 20절입니다. 17 по 20 стихи. «Поразил царей великих, ибо вовек милость его, и убил царей сильных, ибо вовек милость его, Сигона царя Аморейского, ибо вовек милость его, и Ога царя Васанского, ибо вовек милость его». 자, 광야를 통과하면은 하나님이 이기게 하십니다. Когда мы проходим через пустыню, Бог дает нам победу. 여기 아모리 왕 시온과 바산한 옥은 거인들이에요. 키가 한 Вот 3m쯤 되는 этот 사람들이에요. Сигон, царь Аморейский, и Ог, царь Васанский, они были великанами, его ростом почти что 3 метра. 3 метра. 그런데도 이기게 Но 하셨거든요. тем не менее, народ победил их. 시련은 있지만은 하나님은 우리를 승리하게 한다 그 말이에요. То есть имейте в виду, у нас есть испытания, но Бог дает нам силу преодолевать. 하나씩 극복하게 Для 만듭니다. того, чтобы преодолевали по одному. 대저 하나님께로서 난 자마다 세상을 이기느니라. Всякий, рожденный от Бога, побеждает этот мир. 구원을 받고 살다가 보면 Когда после спасения мы живем, 갑자기 아모리 왕 시온이 튀어나와요. то внезапно раз и появляются вот тоже вот эти вот, как цари Аморейский, царь Васанский. 또 살다 보면 갑자기 바산한 옥이 튀어나오기도 Да, 해요. ты живешь в этой жизни, бывает и царь Васанский, 어떤 사람은 некоторый человек, 경건한데요. он благочестивый, 아주 골치 아픈 남편 만나는 거예요. но встречает такого проблемного мужа в своей 그 жизни. 남편한테 시달림 Да. 많이 받습니다. И столько она страдает от этого мужа, 그러면은요, мучается. 철학자가 되고 신령한 사람이 돼요. И тогда этот человек становится, знаете, 철학자가 되고 신령한 사람이 된다니까요. философом и духовным человеком может стать из-за этого мужа.
어떤 사람에게는 아주 수습할 수 없는 자식이 있기도 해요. Ну, от кого-то есть такие дети, с которыми невозможно 계속해서 справиться. 말썽 피우는 게 계속해서 말썽 Без 피우는. конца он только проблемы создает этот 근데 ребенок. 하나님이 이기게 하셔요. Но Бог дает преодолеть. 근데요, 어떤 사람은 Но есть такой человек, 몹시 까다로운 부모를 또 만나기도 해요. встречается с такими сложными родителями. 그러니까 부모가 아주 까다로워가지고 사는 게 골치 아파요. То есть родители такие сложные, очень тяжко жить с такими родителями. 어떤 사람은 사업에 실패해가지고 큰 어려움을 겪기도 하고, А кто-то терпит крах там в своем бизнесе, через такие трудности 어떤 проходит. 사람은 갑자기 병에 걸려가지고요, А кто-то внезапно 고난받고, заболел и страдает. 어떤 사람은 태어나면서부터 연약한 부분 때문에 고통받고, Кто-то с рождения имеет какие-то слабые места в организме, всю жизнь страдает. 그래도 Но тем не менее, 범사에 감사하라. за все благодарите. 어떤 상황 속에서도 감사하라 그 말이에요. Имейте в виду, в любой ситуации благодарите. 그런 상황을 허락하신 하나님의 뜻이 있는 거고, На все воля Божия, которая допускает такие 그걸 ситуации. 잘 견디고 이겨내면은 큰 복이 오는 거예요. И 신앙의 когда 성장도 오는 мы 거예요. хорошо все это перенесем, преодолеем, и тогда будет благо, когда вера наша будет расти. 우리는 세상에 살면서 애매하게 고난을 받을 때도 있을 Да, 거예요. бывают часто несправедливые какие-то страдания, которые мы 교회는 получаем. 그렇지 않겠지 하고 왔는데, Думал, что церковь-то не даст тебя обидеть, да, 교회 приходишь. 오면은 나한테 계속 문제 주고 힘들게 하는 사람도 있어요. Но есть в церкви такие люди, которые без конца утруждают тебя, проблемны для тебя. 그런 일이 있다고 말했거든요. 놀라지 마세요. А 있다고 нам нечего 그랬어요. удивляться, сказано в Библии, что есть такие дела, будут они. 베드로전서 2장 19절에 보면은 1 Петра, 2장 19절에 2 보면은 главе 19 стихе. 애매히 고난을 받아도 하나님을 생각하고 참으면 이는 아름다운 것이다 그랬거든요. Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. 하나님이 나를 아름다운 사람으로 바꿔가기 위해서 허락하신 거예요. Все это Бог допускает, чтобы сделать из меня красивого, прекрасного перед Ним. 그래서 온갖 것을 다 만드셨는데 하나님이 Поэтому Бог вроде все сотворил, 잠언에 создал. 보면은 악인도 악한 날에 적당하게 지으셨다는 거예요. Но в притчах написано, что и нечестивого блюдет он на день бедствия. 그래서 내 옆에 어떤 사람이 있든지 Поэтому какие бы люди меня ни окружали, 어떤 모양이라도 필요해서 허락하신 в 거예요. каком бы облике они не были, но, наверное, они мне нужны, поэтому Бог допускает. 당장 이해되지 않는 문제들도 있을 수 있어요. Есть такие проблемы, которые не могу тут же понять, 근데 но 시간이 지나면 드러나요. по прошествии времени все это будет явным уже. 시간이나 세월이 참 신기합니다. Вот это время, да, вот эта вот эпохи, они очень удивительны просто. 한때 이해되지 않았던 인생의 문제들이 혹은 신앙의 문제들이 Вот эти жизненные вопросы, либо вопросы духовной твоей жизни, которые одно время были непонятны для тебя, 시간이 지나면은요 проходит время, 분명하게 모습을 드러내요. то уже четко становится ясно, понятно. 노인을 공경해야 되는 이유 중에 하나가 Одна из причин, почему должны почитать людей преклонного возраста, 나이가 가르치는 것이 있어요. 나이가. потому что есть у них вот этот возраст, который что-то чему-то научил. 인생 살면서 나이가 들어야 이해가 되고 바르게 보이는 것들이 Потому 있다니까요. что в нашей жизни есть то, когда с возрастом ты что-то правильно понимаешь, правильно видишь. 그래서 поэтому- 나이라는 것도 중요한 거예요. Поэтому и возраст тоже является важным моментом. 이사야 성경 7장 6절 다 아시는 성경인데요. Исайя 7 한번 глава 찾아봅시다. 6 стих. В общем-то, 읽어봅시다. для вас известные слова, но мы давайте еще раз вспомним. Исайя 7, 6. 칠장 6절 읽어보겠습니다. 7 глава 6 стих. 안 돼요. 9장 6절인가요? 9 глава 6 стих. Нашли? «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира». 우리에게 한 아기를 주셨다. Младенец дан нам один. 우리를 위해서 주신 거예요. 우리를 Нам, 위해서. ради нас он 그래서 дан, этот 우리를 위해서 младенец. 하나님이 자신을 이런 모습으로 나타내 То есть 주시는데 ради нас Господь Бог вот в таком облике является. 그는 기묘자라 И написано, что он чудный. 굉장히 놀라우신 분이다 그 Это 말이에요. имеется в виду, что он просто крайне удивительный. 언제 가장 놀라워요?
когда проявляется его крайне удивительность. 우리가 구원을 받을 때 예수님이 아주 놀라운 분이 되는 Когда мы 거예요. получаем спасение, для нас он становится крайне удивительным, чудным. 그 다음에 그는 모사라 Затем 그랬어요. написано, что он советник. 필요한 지혜를 다 주시는 모습. Это тот облик, когда он дает вот эту нужную мудрость всю нам. 전능하신 하나님이다. Всемогущий Бог он. 어려운 문제를 하나씩 풀어주시고 이기게 하셔요. Он помогает нам решать самые трудные вопросы, да, чтобы мы могли преодолеть их. 영존하신 아버지다 그랬어요. Написано Бог вечный. 우리가 Отец вечности. 탄생에서 지금까지 그리고 끝까지 Вот 우리를 от нашего 돌보시는 거예요. рождения до конца, да, вот он нам помогает нам. 평강의 하나님이다 그랬죠. Князь мира написано. 평강의 하나님 마지막에 Ну, у 있습니까? нас князь мира в конце написано. 예, 궁극적으로 평강을 주시는 분이에요. В итоге он дает нам мир, поэтому в конце написано. 우리를 위해서 그런 모습으로 설명을 하신 겁니다. Вот ради нас, да, вот так описан его облик. 그래서 우리를 구속하신 분이 누구인지 아는 거 중요합니다. Поэтому очень важно знать, кто же нас искупил. 사무엘상 7장 12절에 보면은 1 Царств, 7 главе, 3 стихе, 12 стихе. 에벤에셀이라는 Вот 말이에요. здесь мы 에벤에셀. встречаемся с словом Авен-Езер. 도움의 돌이다. То есть камень, который помог нам 여기까지 доселе. 도우셨다 그 말이고. Доселе нам помог. Да? 우리를 구원하고 지금까지 도우셨으니까 Поскольку нас спас, он до сих пор нам помогал. Он. 우리가 죽을 때까지 도와주실 수 있을까요? Ну как вы 없을까요? думаете, до смерти он будет нам помогать или нет? 도와주실 수 있는 доселе 거예요. помог, значит и дальше 근데 알아야 поможет. 되는 것은 Но что мы должны знать? 하나님이 정한 시기에 돕는 겁니다. 내가 원하는 시기가 아니에요. Бог нам помогает не в то время, когда я хочу, а в то время, которое Он определил. 욥기 24장 1절에 보면은 В Иове 24:1. 어찌하여 전능자가 시기를 정하지 아니하였겠느냐? Ну как бы Господь Бог не определил для себя время, да? 정하셨다는 Как 거예요. же? Значит, Он определил для себя 그러니까 время. 감사함으로 기다리면은 그 사람은 답을 알 수가 있어요. И поэтому, если человек с благодарением будет ждать, он будет знать ответ. 자, 시편 135편 21절 22절입니다. 135 Псалом 20, 21, 22. «И отдал землю их в наследие, ибо вовек милость его, в наследие Израилю, рабу своему, ибо вовек милость его». 출애굽기 3장 8절에 보면은 В книге Исход 3 главе 8 стихе 하나님이 내가 내려와서 젖과 꿀이 흐르는 땅을 주겠다 이렇게 돼 он 있거든요. говорит, что «Я спущусь и даю вам землю, где течет мед и молоко». 예수께서 오셔서 구속을 완성하시고 То есть Иисус, придя к нам, Он совершит искупление 천국의 소망을 우리에게 주신 и 겁니다. дает нам упование на Царство Небесное. 천국은 가나안과 비교할 수 없이 아름다운 곳이죠. Ну, конечно, Царство Небесное невозможно сравнить с ханаанской землей, да, оно намного прекраснее. 요한계시록에 Оно, 보면은 в книге Откровения Иоанна, 생명수가 흐르고 있습니다. там течет река 근데 жизни, 생명과가 있어요. но там еще есть плод жизни. 그러니까 에덴 동산 중앙에 있었던 그 생명의 나무가 있는 Вот 겁니다. как вот это дерево жизни, которое стояло посреди Эдемского 아무런 сада. 부족함이 없어요. Нет никакого недостатка там. 천국은 길이 정금으로 깔려 있다 Да? 그랬고 Царство Небесное, оно покрыто золотом, там дороги покрыты. 기쁨이 충만한 세계, Это мир, где полно радости, 영원한 изобилия. 찬송이 있는 곳입니다. Есть вечная слава, прославление 우리는 Богу. 글과 말로 이렇게 말할 수 있을 뿐이에요. Мы можем 사실은 только вот так вот сказать словами, как бы описать это, 그 да. 감동을 다 말로 설명할 수 Но вот это 없습니다. впечатление от этого невозможно передать словами. 우리가 그곳에 실제 있을 때 모든 것을 느끼겠지요. И когда мы реально там окажемся, вот тогда мы все почувствуем. 이스라엘에게 가나안을 주신 것을 감사하라. Благодари Израиль за то, что тебе дан вот это Ханаан. 우리에게 дан. 천국을 예비해 두신 거 우리는 감사합니다. И мы благодарим Бога за то, что Бог приготовил нам Царство Небесное. 23절에서 26절입니다. 23 и до конца. «Вспомнил нас в унижении нашим, ибо вовек милость Его, и избавил нас от врагов наших, ибо вовек милость Его, дает пищу всякой плоти, ибо вовек милость Его. Славьте Бога небес, ибо вовек милость Его». 다시 우리를 얘기합니다. Опять про нас говорится. 우리를 Нас. 비천한 데서 기념하신 이에게 감사하라. Что вспомнил нас в унижении нашим. 천하고 보잘것없는 나를 위해서 Вот меня, да, ради меня, да, униженного, невзрачного. 창세 전에 그리스도를 준비하시고 구원하셨어요. Бог до сотворения мира приготовил Иисуса Христа и спас 그리고 меня. 가나안까지 이끌어 가시는 것처럼 천국까지 이끌어 И 가실 как 거예요. повел израильский народ до Ханаана,
так и нас поведет до Царства 잠시 Небесного. 교회 가운데 두신 겁니다. Но 광야에 두신 на 것처럼. некоторое время Бог как оставил Израиль в этой пустыне, и нас поместил в церковь свою. 중요한 것은 И важно, 하나님께서 나를 기억하고 있다는 거예요. 나를 생각하고 있다는 что 거예요. Бог помнит обо мне, 그래서 나를 о нас. 기억하신 그 하나님께 감사하라 그 И 말이거든요. поэтому сказано, славьте Бога Небес, который помнит меня. 그래서 범사에 감사하라 이 말은 Вот эти слова, поэтому за все благодарите. 마음가짐과 태도의 문제니까 Это вопрос отношения твоего сердца, да? 감사가 신앙생활의 바탕과 기초가 되는 И 거예요. поэтому благодарение становится твоей духовной жизни, да, вот это базой, основой. 감사함으로 기도하면 받으십니다. И когда с благодарением будем молиться, Бог принимает эту молитву. 감사함으로 봉사하면 기뻐하십니다. Будем, когда с благодарением служить, будет радость. 우리 인생을 통해서 감사함으로 예배하는 거예요. Мы поклоняемся Господу, да, через благодарение в своей 우리가 жизни. 순종하고 헌신하는 것도 감사를 바탕으로 하는 겁니다. И то, что мы проявляем послушание, да, проявляем вот эту, мы посвященные, это тоже благодаря благодарению в 부모의 сердце. 은혜를 크게 헤아리는 사람은 Человек, который так ценит, да, вот эту вот благодать от родителей своих, 그 사람은 부모에게 크게 보답할 수 있을 거예요. этот человек может сильно вот воздать своим родителям. 그래서 너희가 무엇을 듣는가 스스로 삼가하라 그랬습니다. И поэтому сказано, вот, сами вот наблюдайте, что вы слушаете. 너희의 헤아리는 그 헤아림으로 너희가 헤아림을 받을 것이다. И как вы мерите, такой меры будет вам 그리고 отмерено. 또 더 받을 것이다 그랬거든요. Еще будет 우리가 отмерено. 하나님을 어떻게 헤아리느냐에 따라서 В зависимости от того, как мы вот, мерим, ценим Бога, 하나님도 우리를 그렇게 헤아리신다고 얘기하신 и 거예요. Бог будет нас также нам отмерять или ценить. 진정한 감사는 Истинная благодарность, 큰 행동, 큰 보답으로 나타나는 거예요. она проявляется через какой-то большой поступок, через большое 여러분, благодарение. 하나님을 크게 헤아린다면 Ответ. Если мы действительно сильно ценим Бога, 하나님의 일이라면 если это Божья работа, 뭐든지 크게 여기고 일하려고 덤벼들 мы 거예요. будем так ценить это, да, и будем просто стараться это хорошо выполнить. 교회를 크게 헤아리면은 Если будем сильно ценить церковь, 교회 안에서 되어지는 일들을 귀하게 여기고 тогда все, что происходит в церкви, будем сильно ценить. 충성되게 살아갈 И 거예요. будем жить как верные служители. 한 영혼을 크게 헤아리면 Если будем так ценить душу одного 그 человека, 영혼을 위해서 무엇이든지 하려고 할 거란 то мы 말이에요. будем готовы сделать все для этого души. 전도 집회를 크게 헤아리면 Если будем сильно ценить библейские семинары, 그러면 그것을 위해서 무엇이든지 하려고 들 거 тогда мы 아니겠습니까? хотим что-то сделать для этого семинара, так ведь? 자기의 구원을 크게 헤아린다면 Если я так ценю свое спасение, 크게 감사하고 буду сильно благодарить, 다른 사람 전도하는 것을 큰 일로 여긴다 그 буду 말이에요. считать великим большим делом кому-то благовествовать. 히브리서에 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요? Как написано, если вознеродев о великом таком спасении, как вы избежите, если будете не родить об этом, 이같이 큰 구원 в русском переводе, о толиком спасении, о великом спасении имеется в виду. 얼마만큼 큰 구원인지 Насколько великое 헤아릴 수가 없는 спасение, 거예요. вы просто не можете оценить это. 그래서 범사에 감사라 그랬는데 Поэтому сказано, за все благодарите. 예를 하나 들어볼게요. 실제로 Приведу один реальный пример. 여러분은 어떻게 감사하세요? Вот как мы благодарим, как вы благодарите. 감사의 목록을 한번 적어보세요. 기도 목록을 Попробуйте, 적는 да, вот это 것처럼. список, вот как тем молитвенную нужду вы пишете, да, вот этот список, за что вы можете благодарить. 내가 напишите. 하나님께 감사할 것이 무엇인가? За что я могу благодарить Бога? 물론 그걸 헤아리는 것 자체가 우습기는 해요. Конечно, смешно, когда мы все это как бы ценим, отмеряем. 근데 всё 내가 это. 감사할 것이 구체적으로 내 눈앞에 나타나야 돼요. Но конкретно я должен своими глазами видеть, за что я могу благодарить. Список увижу, напишу. A4 용지에다가요. И вот А4 форме 저녁에 взяли. 기도하면서 내가 하나님께 무엇을 감사해야 될까요? Вечером перед молитвой напишите: Господь, за что я должен помолиться? 적어보세요, И 적어보세요. запишите вот, 특별히 список вот этот. 특별히 어려운 시기를 지나고 있는 분들이 있을 거예요. Особенно наверняка среди вас есть те, которые проходят через такие трудные моменты жизни. 어려운 고통을 받고 있는 사람일수록 더 꼭 한번 해보세요. Чем больше кто находится в скорби, обязательно напишите этот список. 무엇을 내가 Составьте. 감사할 것인가? За что я могу благодарить? 그러면 그 사람은 И тогда этот человек 하나님께 크게 감사할 거예요. будет сильно благодарить 그러니까 Господа. 자기의 고통이 없어지지는 않아도 Пусть его скорби останутся, трудности 하나님에 останутся, 대한 마음의 태도가 바뀌거든요. но отношение сердца к Богу 그러면 изменится. 인생과 세상을 보는 눈이 바뀌어 버리기 И тогда 때문에 взгляд его на этот мир, на эту жизнь 고통은 изменится. 그대로 있는데 Пусть страдания остались,
덜 힘들어요. но меньше будет. 힘들지 않을 수도 있는 거예요. Может быть, вообще легко будет переносить уже. 그래서 이런 감사 같은 것도 목록을 실제로 적어보라고. И поэтому 실제로. реально напишите список вот этих благодарностей Богу. 저도 그런 경험이 У 있어요. меня тоже есть такой опыт. 그리고 한 번으로 그치지 말고 И не один раз только напишите. 어려울 때마다 Каждый 해보시라고요. раз, когда вам трудно, 그러면은 делайте это. 하나님이 얼마나 크게 보이는지, И тогда Бог вам покажет 하나님이 таким 얼마나 감사한 분인지 실제로 느끼게 될 거예요. великим. На самом деле вы просто осознаете, как мы должны благодарить Бога. 예, 여기까지 На 말씀드릴게요. этом все. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 저희를 구속해 주시고 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты спас нас и дал нам быть причастниками Церкви Твоей. 주님을 다시 만날 때까지 이 세상에서 사는 동안 감사의 찬양이 저희 마음과 입술에서 떠나지 않도록 일깨워 주시옵소서. Господь, сделай нас до конца, до дня встречи с Господом, чтобы мы всегда бодрствовали, чтобы вот это благодарение и хвала из наших уст не прекращалось. Не прекращались. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 오직 하나님의 영광을 위해서 살 수 있도록 인도해 Веди нас, 주시옵소서. Господь, что бы мы ни делали, едим или пьем, что бы ни делали, чтобы мы всегда могли благодарить Тебя за все. 우리를 구속하시고 부활하신 주 И 예수님 во имя 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘.